같이 기도하겠습니다. Давайте вместе вознесем молитву. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 십자가의 보혈로 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя, Господь, что Ты искупил нас на кресте, пролив свою драгоценную кровь, Господь, и даешь теперь жить, уповая на Царство Небесное. 또한 이 땅에서 교회에 참여케 하시고 늘 주님을 생각토록 하심을 감사합니다. И также благодарим, что Ты сделал нас на этой земле причастниками Церкви Твоей Божией и даешь нам всегда думать о Тебе, Господь. 저희의 남은 때를 오직 주님의 말씀에 순종함으로써 주님께 기쁨이 되게 하여 И дай нам, 주시옵소서. Господь, весь остаток своей жизни, чтобы мы всегда жили в послушании Слову Твоему и тем самым угождали Тебе. 특별히 주님 다시 오신다는 약속을 기억하고 깨어서 살아가도록 인도하여 И дай 주시옵소서. нам, Господь, особенно помнить о втором Твоем пришествии, Господь, о Твоем обещании, и жили всегда бодрствуя. 오늘 주일의 말씀과 교제를 통해서 저희의 마음과 생활을 새롭게 하여 주시옵소서. Также сегодня через слушание Слова Божьего и общение обнови наши сердца и обнови нашу жизнь. 이 시간 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 그 마음을 교회와 함께하도록 인도하여 Где бы ни 주시옵소서. были сегодня братья и сестры, которые отсутствуют сегодня на собрании, благослови, Господь, их сердца, чтобы они всегда стремились к нам, Церковь. 흩어진 교회 가운데도 함께하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 И также 주시옵소서. наполняй необходимым Словом Твоим Божьим и в церквах, расположенных в разных местах. 오늘 이 시간 주 성령께서 온전히 주장하여 주시옵소서. Просим, чтобы Духом Святым Божьим Ты полностью руководил нами. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 네, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание, Библию. 역대하입니다. Это вторая книга 17장. Паралипоменон, глава 17. 역대하 17장 17 глава, 2 Паралипоменон, страница 476. 1절부터 6절까지. И с 1 по 6 стихи читаю. 잠깐만요. 아직 안 찾으신 것 같아요. Страница 476, 역대하 Ветхий Завет, 17장 2 Паралипоменон, глава 17. С 1 по 6 стихи. 천천히 함께 Давайте вместе, 읽어보겠습니다. медленно будем читать. «И воцарился Иосафат, сын его, вместо него, и укрепился он против израильтян. И поставил он войско во все укрепленные города Иудеи, и расставил охранное войско по земле Иудейской и по городам Ефремовым, которым овладел Аса, отец его. И был Господь Иосафатом, потому что он ходил первым путями Давида, отца своего, и не взыскал Ваалов. Но взыскал он Бога, отца своего, и поступал по заповедям его, а не по деяниям израильтян. И утвердил Господь царство в руке его, и давали все иудеи дары Иосафату, и было у него много богатства и славы. И возвысило сердце его на путях Господних, притом и высоты отменил он, и дубравы в Иудее». 여호사밧 왕은 아사의 뒤를 이어서 왕이 되자 하나님 중심의 통치를 시작했습니다. Мы знаем, что воцарился Иосафат после царя Асы, да, его отца. И как только стал царем, центром его правления был Господь. 그래서 우리가 읽었던 3절에 그는 조상 다윗이 걸었던 처음 길로 행했다 이렇게 기록하고 있습니다. И в 3 стихе, как мы читали, написано, потому что он ходил первыми путями Давида. 다윗의 처음 길로 행하고 온전하게 주님을 쫓았다. 성경은 이렇게 말하고 То есть Библия 있습니다. говорит, что он ходил первыми путями Давида, и полностью он следовал за Богом. 당시에는 눈에 보이는 풍요를 약속하는 바알을 섬기는 사람들이 많았어요. А в то время было много людей, которые служили вот этому видимому, то есть этому богу Ваалу, который обещал им обилие, процветание. 하나님의 백성 가운데 육신의 풍요, 이 세상의 풍요를 추구하는
바알을 섬기는 사람들이 적지 않았다 그 То 말입니다. есть имеется в виду, что именно среди верующих в Бога людей было немало людей, вот, да, которые служили именно вот этому Богу Ваалу, который обещал обилие всего на этой земле. 자, 그런데 눈에 보이는 바알을 과감하게 버렸습니다. Но вот это Иосафат, он полностью отказался, отбросил это видимого Ваала. 근데 눈에 보이지는 않지만은 만물의 주관자이시고 통치자이신 여호와 하나님만을 구했던 왕이라고 기록하고 И 있습니다. написано, что это царь Иосафат, он искал только Бога, да, хоть он не видим нашим глазам, это тот Бог, который сотворил все и правил на этой земле. 여호사밧이 그 자기 나라를 개혁한 것은 굉장히 다른 왕들과는 달랐습니다. То есть Иосафат сильно отличался от других царей, потому что он провел своеобразную реформу в своем царстве. 자기 나라 전국의 작은 지방에까지 레위인과 방백들을 보내서 하나님의 말씀인 율법을 가르치도록 의무화한 겁니다. То есть у него была такая политика, да, он отправлял вот этих левитов, священников, вот этих князей по всем весям своего царства для того, чтобы они учили, чтобы свой народ Слову Божьему, вот чем отличался. 자기 백성들에게 하나님의 말씀, 즉 하나님께 주목하도록 한 겁니다. То есть он хотел, чтобы весь народ научился Слову Божьему, чтобы этот народ, да, обращал внимание на царя, на Бога именно. 이런 여호사밧과 하나님이 함께 하셨습니다. Вот с таким Иосафатом был вместе всегда Бог. 나라는 시간이 지날수록 점점 더 견고해지고 강한 나라가 됐던 거죠. То есть вот поэтому это царство со временем, да, все время становилось сильным государством, царством, да, и укреплялось это царство. 그리고 백성들 마음에 하나님의 말씀이 이제 뿌리를 내렸어요. А теперь поэтому в сердцах людей вот укоренилось Слово Божие. 그러니까 유다를 노리던 주변 나라 사람들 마음 속에는 이제는 두려운 마음이 생기기 시작한 거예요. И теперь вот те государства, которые окружали царство Иудеи, да, которые они всегда хотели завоевать эту Иудею, да, теперь возник страх в сердце. 결국은 칼 한 번도 휘두르지 않았습니다. И в итоге Иосафат ни разу даже не как бы размахивал мечом, не размахивая мечом, 그런데 전쟁이 멈췄고 но тем не менее война завершилась, не было 주변 войн. 여러 나라들에서 조공을 바쳐서 평강의 역사가 일어났다. 성경은 지금 이렇게 말하고 И 있습니다. Библия говорит о том, что окружающие вот эти вот царства, наоборот, приносили дань этому царству Иосафата, и в стране был мир и покой, безопасность. 여호사밧은 왕이었지만 Вот смотрите, Иосафат был царем, 자기 중심의 정치를 하지 않았다는 거예요. но он не правил этим царем, чтобы он был в центре, то есть царством, чтобы он был в центре. 자기 아버지가 섬겼던 것처럼 И так же, как отец его Аса служил, 하나님 중심의 통치를 했다. он правил так, чтобы в центре был сам Бог. 자, 이건 매우 중요한 И это 말씀입니다. очень важное слово, 한 나라의 왕이 что царь одного царства 자기 생각대로 다스리지 않고 하나님의 뜻을 따라서 백성들을 다스렸다. 매우 중요한 Это 거죠. очень важно, да, что он правил своим царством не так, как он считал нужным, да, а именно по Слову Божьему. 이스라엘의 왕을 세웠을 때에 Когда в Израиле ставили царей, 하나님은 그 왕들의 뜻대로 그 이스라엘을 다스리고자 했던 것이 아니잖아요. то есть Бог же не хотел, да, чтобы они по своей воле, эти цари, правили Израилем. 왕들은 보이지 않는 하나님의 통치를 실행해야 됐던 겁니다. То есть важно, вот эти цари должны были править своими царями вот по невидимой воле Божией. 그런데 대부분의 왕들이 그 길을 떠나갔던 거예요. Но большинство царей отошли от этого пути. 그래서 바알을 섬기거나 То есть служили либо Ваалам, 육신의 영예를 구하거나 자신의 영예를 구하거나 либо искали славы и почести для себя, для плоти своей. 대부분의 왕들이 그쪽으로 То 기울어졌는데 есть большинство царей преклонялись в эту сторону. 여호사밧은 자기 나라를 А вот Иосафат, 조직할 때부터 уже начиная с организации своего царства, 하나님 образования, 중심의 통치를 했던 거고 он всегда правил так, чтобы Бог был в центре его 백성들의 управления. 마음속에 하나님의 말씀이 심기도록 일했다는 거잖아요. И очень старался, чтобы Слово Божие насадилось в сердца народа. 이런 여호사밧과 그의 나라의 하나님께서 평강에 평강을 더하신 겁니다. И поэтому вот это вот Бог этому Иосафату и его царству давал мир и опять мир. 하나님 중심의 통치라는 것은 매우 중요합니다. 왕들에게는. Вообще для царей очень важно, чтобы они правили так, чтобы в центре правления был всегда Бог. 우리가 하나님을 얼마나 오랫동안 믿었느냐가 중요한 게 아니고 И для нас важно не то, насколько долго мы веровали в Бога, да?
지금도 하나님 중심의 통치를 하고 있느냐가 중요한 А 거예요. очень важно, что и сейчас Бог правит моим сердцем. 자, 여기 17장 1절에 보면은 Итак, в первом стихе 17 главы. 아사의 아들 여호사밧이 대신하여 왕이 되었다. «И воцарился Иосафат, сын его вместо него». 아사는 유다의 세 번째 왕입니다. То есть вместо отца своего Аса. Аса считался третьим царем 그리고 Иудеи. 선한 왕으로 성경은 기록하고 И 있습니다. Библия пишет о нем, что это был благочестивый царь. 그 아사의 아들 여호사밧은 이제 네 번째 왕이 됐어요. И теперь сын его, Аса, этот Иосафат, стал четвертым царем иудейским. 그런데 선한 왕, 네 명의 선한 왕 중에 하나예요. Он был одним из 4 благочестивых царей иудейских. 하나님이 여호사밧을 선한 왕이다 이렇게 평가하신 겁니다. То есть Бог дал такую оценку Иосафату, что это был благочестивый царь. 유다와 이스라엘에 총 39명의 왕이 있었어요. Если взять Северный Израиль и Южную Иудею, всего было 39 царей. 그래서 열왕기, 역대기 이런 성경들이 쭉 왕들을 기록하고 있잖아요. И когда мы читаем 4 царств, потом Паралипоменон, там везде пишется вот история этих царей. 그 중에서 선한 왕으로 평가받는 사람이 딱 4명인데요. И только 4 из них, да, из этих 39 удостоились вот этой оценки, что они были благочестивыми царями. 첫 번째가 아사 왕이에요. Это первый царь Аса, 그 다음에 затем 아사의 아들 это 여호사밧이거든요. сын Асы Иосафат, 오늘 우리 본문의 주인공입니다. главный герой сегодняшнего как раз основного текста. 그 다음에 나머지 두 왕이 누구죠? И остальные 2 царя, кто это? 히스기야 왕이에요. Это 히스기야. царь Езекия, 그 다음에 요시야 и 왕이에요. затем царь Иосий. 그런데 이 네 선한 왕들의 시대를 살펴보면은 Если посмотреть ту эпоху, в которой правили вот эти 4 царя, 공통점이 하나가 есть 있어요. одна общая черта у них. 그들은 가장 먼저 하나님을 경외했고 Они прежде всего, они хотели благоговение перед Богом. 자신들의 뜻보다는 하나님의 말씀을 위에 뒀던 겁니다. И чем волю свою, да, они прежде всего возвышали Слово Божие, 자, Его волю. 여기 여호사밧도 마찬가지예요. И то же самое Иосафат так вел себя. 왕이 된 다음에 자기에게 맡겨진 이 나라를 견고하게 세워야 됐습니다. Как только он стал царем, он понимал, что он должен в свое царство, вот это царство, которое ему получено, нужно укрепить. 자, 그러면 제일 먼저 뭘 해야 되겠습니까? Тогда, в первую очередь, что нужно было делать для укрепления? 여러분이 왕이라면 Вот вы бы на месте царя. 내 나라를 튼튼하게 세우려고 할 때에 Вот когда мне нужно вот укрепить мое царство, 제일 먼저 무슨 일 하겠어요? прежде всего, что бы вы делали? 자, 여호사밧은 А 달랐어요. вот Иосафат отличался. 가장 먼저 Прежде всего, 여호와 신앙의 기준을 바로잡았습니다. он исправил вот это основы веры в Господа Бога. 정치적으로 안정되느냐, Вот то ли политическая безопасность, 외교적으로 다른 나라와 화목한 관계에 Да. 있느냐, какие-то дипломатические отношения с другими странами, мирные отношения. 그런 것보다 Да. 더 먼저 Его не это интересовало, а прежде 하나님 всего 중심의 나라를 세우려고 했다는 он 거예요. очень хотел, чтобы именно в центре вот этого правления этим царством был сам Бог. 성공했거나 성공하지 않았거나 Вот был успех или не было этого успеха, 그가 하나님 중심의 나라를 세우려고 했다는 마음이 일단은 성공입니다. но уже то, что в сердце было желание, да, править страной так, чтобы в центре был Бог, это уже считалось успехом. 그래서 유다 땅에서 제일 먼저 한 일이 뭐냐면 И поэтому что он сделал в иудейской земле прежде всего? 여호와 신앙을 방해하는 것들, 우상들을 제거한 거예요. Вот все, что мешало, да, вере в Бога, да, он все это устранил, вот этих идолов, избавился от них. 하나님 신앙을 회방하는 것들을 다 제거하고 То есть он избавился от всего того, что мешало вере в Бога, 그다음에 하나님의 말씀인 율법을 가르치는 거예요. и затем он стал учить народ этот закону Божьему, Слову Божьему. 그리고 억울한 재판을 막기 위해서 재판 제도를 올바로 세운 И 거예요. также он поставил правильно, да, вот систему судейства, да, чтобы не было неправильных, несправедливых судов. 거기다가 И плюс к этому, 찬양대를 만들어 가지고 하나님을 늘 노래하게 만들었던 и даже 거예요. организовал хор, чтобы этот хор всегда воспевал Бога. 그래서 여기 아사의 아들 여호사밧이 왕이 되었다. Итак, воцарился Иосафат, сын Асы. 그다음에 보면은 И дальше мы 스스로 читаем.
1절에 스스로 강하게 하여 이스라엘을 방비하였다 그랬죠. И написано, и он укрепился он против израильтян, чтобы 근데 оборону 7절 установил. 이하에 Но 보면은요. когда мы читаем после 7 стиха, 여호사밧이 어떤 순서로 일을 했는가가 쭉 там 나오거든요. подробно написано, в каком порядке работал Иосафат. 자, 그래서 어찌됐든 북이스라엘 바하사 왕의 침략을 피하기 위해서 И так, чтобы избежать вот это нападение израильского царя Васа, 아버지 아사 왕은 어떻게 했어요? вот отец Аса в таком случае, что он сделал, чтобы избежать нападения? 이스라엘이 쳐들어오니까 Вот когда Израиль стал нападать, да, 두려웠어요. он находился в страхе, 틀림없이 패할 것 и 같아요. точно он думал, что они потерпят поражение. 발이 민첩했어요. И вот ноги стали действовать. 그래서 주변에 강한 나라 아람에게 부탁을 И он 했잖아요. побежал к этому соседнему государству арамейскому, то есть 자, Сирии. 순서가 틀렸어요. То есть уже порядок нарушился. 먼저 하나님께 물어야 됐는데 Сначала нужно было вопрошать Бога, да? 하나님 패스하고 Но он убрал, то есть пропустил Бога, 그 다음에 затем 아람 왕에게 가서 도와달라고 обратился 부탁한 к 거잖아요. сирийскому царю, попросил помощи у него. 더러는 발이 빠른 것이 화가 되기도 И, 합니다. например, поэтому, когда ноги слишком торопливы, это ведет к горю какому-то. 그리스도인의 발이 성실하고 빠른 발이어야 되는 건 민첩한 발이어야 되는 건 맞는데 Это верно, что у христиан ноги должны быть быстрые, да, вот это, шустрыми должны быть. 하나님 말씀을 실천하는데 빠른 발이 돼야 돼요. Но эти ноги должны быть быстрее именно при творении Слова Божьего. 아사는 선한 왕이었지만은 Вот Аса, он был благочестивым царем. 위험이 딱 닥쳐오니까 Но как только наступила опасность, 발이 빨라서 ноги стали быстрые, 주변에 강한 나라에게 의지를 해버린 и он 거예요. стал полагаться на сильное соседнее государство. 그래서 역대상 우리 본문 앞장 16장에 И 보면 поэтому в 16 главе 2 паралипоменон там, 아사가 병이 들어서 죽습니다. мы знаем, что Аса умер, да, заболел и умер. 근데 어디 병이 든 거예요? Только что заболел у него? Болезнь чего коснулась? 상징적으로 발에 병이 든 거예요. То 발에. есть как бы символически он стал болен ногами, написано. 발이 하나님 앞에서 다른 방향을 향했기 Вот именно 때문에 ноги его, да, они пошли по другому пути перед Богом. 아사는 발에 병이 들었고 И 아사의 поэтому- 시대는 끝난 거예요. И поэтому Аса был болен ногами, и его время закончилось. 그리고 왕의 통치는 아들 여호사밧에게로 넘어간 И 겁니다. правление царством, оно перешло на сына Иосафата. 자, 어찌됐든 그 이스라엘의 위험 때문에 Из опасности со стороны Израиля. 아람에게 도움을 청하지 않았어요. Иосафат не стал просить помощи у 스스로 Сирии. 나라를 튼튼하게 국방을 강하게 스스로 했다 그 말이에요. Написано, что он укрепился он сам, да, то есть вот эту оборону сильно построил. 각 성읍들을 요새화시켰고 Он все города он укрепил, они стали крепостью. 군사 훈련을 시켜서 То есть он обучал свое войско. 군사적으로 강한 나라로 И 만들어갔던 это 거예요. было в плане, это было сильное армейское государство, военное государство. 그리고 우리 읽었던 본문 3절에서 И как мы читали в 3 стихе, 이러한 여호사밧과 하나님이 함께 하셨다고 되어 있습니다. написано, что Господь был с таким Иосафатом. 왜? А почему? 여호사밧이 그 조상 다윗의 처음 길로 행했기 때문이다 그랬어요. Потому что он ходил первым путями Давида, написано. 다윗의 처음 길로 행했다 이렇게 돼 있거든요. Ходил первым путями Давида, 다윗의 написано. 나중 길이 아니고 처음 Да. 길이라고 Вот 했어요. написано, ходил первыми путями, не последними путями 그래서 오늘 Давида. 우리가 이걸 좀 생각해 보려고 Давайте 하는데 вот как раз поразмыслим сегодня 그래서 над этим. 오늘 설교 제목도 프로그램에 Поэтому 보면은 и тему 다윗의 처음 길 проповеди 이렇게 돼 있을 сегодня я 거예요. написал «Первый путь Давида». 자, 인생에서 무엇이 중요한가? А что же является важным в нашей жизни? 신앙 생활을 할 때도 뭐가 중요한가? То же самое, когда мы начинаем жить духовной жизнью, что является важным. 처음에 어떻게 시작하느냐가 매우 И очень 중요합니다. важно начало, вот как ты начинаешь. 인생도 처음에 어떻게 시작하느냐가 중요해요. Также в любой жизни, да, все равно важно начало. 신앙 생활도 마찬가지예요. Поэтому это касается также нашей духовной жизни. 처음에 우리가 믿음을 가질 때에 Вот когда мы впервые заимели веру, 우리가 구원받고 거듭나서 이제 하나님 자녀로 살아갈 때에 когда мы получили спасение, родились свыше, да, и стали жить как дети Божьи, 마음의 중심에 무엇을 세워두느냐가 매우 중요합니다. очень важно, что мы поставим в центре свое сердце. 잠깐 생각해 보세요. Давайте вот кратко подумаем. 내가 구원받을 때 Я, когда получил спасение, 처음에 나는 하나님에 대해서 어떻게 살려고 생각했습니까? в самом начале, как я хотел жить с Богом?
как я хотел жить. 여러분은 어떤 생각을 했어요? Какие у вас помыслы были тогда? 구원받았을 때. Получили, когда спасение? 그게 내가 처음에 하나님에 대해서 먹었던 마음일 거예요. Наверное, это было самое первое сердце ваше по отношению к Богу. 대부분은 선한 마음을 Да. 가져요. У большинства были благочестивые мысли, скорее 하나님 всего. 뜻대로 살고자 하는 마음을 대부분 갖습니다. Большинство имеют такое сердце жить по желанию Бога, 시간이 얼마만큼 по воле 흘렀어요. Божией, а 시간이 потом 얼마만큼 проходит 흘렀어요. какое-то время. 지금 내 마음에는 그 생각을 А вот сейчас 붙잡고 있습니까? держусь 거기에서 ли 조금 я 곁길로 갔습니까? до сих пор 멀어졌습니까? за это первое сердце, первоначальное сердце, либо отошел чуть-чуть, либо вообще отдалился. 여호사밧은 А вот Иосафат 다윗의 처음 길로 ходил 중심을 삼았던 거예요. первыми путями Давида. Вот это было его в центре его сердца. 그가 나라를 튼튼하게 세웠던 근본적인 기초가 뭐냐 물었을 И 때 когда мы спросили, а что было вот таким главным основанием того, что он смог укрепить свое царство, 조상 다윗의 길로 행하기로 마음먹었던 것이 있었던 거예요. причина была в том, что он вот такое желание имел, да, ходить первыми путями Давида, предка своего 그럼 отца. 다윗의 처음 길이라는 건 어떤 Теперь 걸까요? нужно разобраться, что же такое первый путь Давида, в чем он заключался. 다윗은 고난 속에 있었고 Мы знаем, что Давид находился в скорби. 하나님만 Он 의지했고 полагался только на Бога. 눈물로 하나님께 기도했던 순수한 열정을 가지고 있었던 И 사람이에요. со слезами он всегда взывал молитвы Богу. Да, он был чисто вот это вот, у него энтузиазм был вот такой. 다윗의 정권이 рвение. 튼튼해지자 И как только политическая власть у Давида укрепилась, 처음 길에서 떠났죠. он стал отходить от первых 그러니까 путей. 다윗의 나중길은요. И вот последующий уже путь Давида, 권력을 누리는 길이 되었던 거예요. он сопровождался тем, что он стал наслаждаться своей политической властью, 광야에서 силой. 목동으로 있을 때는 А когда жил в пустыне, был пастухом, 하나님만 он 의지했어요. же полагался только на Бога. 순수한 신앙을 가지고 있었던 У него 거예요. была чистая вера тогда. 하나님만 전적으로 의지한 То есть 사람. он полностью полагался только на Бога. 그래서 골리앗 앞에서도 믿음으로 승리한 사람이잖아요. И поэтому перед самим Голиафом, да, он победил его с помощью веры 그는 своей. 사람보다 하나님을 더 Он 두려워했습니다. больше всего боялся Бога, а не людей. 여호사밧이 바로 그 길을 선택했던 Вот 겁니다. Иосафат как раз выбрал как раз этот путь. 여러분 선택이라는 거는 중요해요. Знаете, выбор очень важен. 우리 오늘날 내 모습은 Вот на сегодняшний день, вот как я выгляжу, чего достиг, 태어나서부터 지금까지의 나의 크고 작은 선택으로 말미암아서 지금과 같은 모습을 갖게 된 и я 거거든요. состоялся, наверное, да, благодаря своему выбору, который сопровождал всю мою жизнь от начала и до сегодняшнего дня. 그런데 사람은 죄성이 있기 때문에 Поскольку у людей есть вот эта греховная сущность, 권력을 잡거나 он хочет взять, то есть держаться либо за власть какую-то, 혹은 상황이 좋아지면 либо когда ситуация улучшается у него. 어때요? 그 처음 마음 그대로 가지고 있을까요? Ну, как вы думаете, он будет хранить все так же свое первое сердце, первоначальное? 그런 사람들은 극히 소수예요. Но таких людей крайне мало. 항상 상황이 좋아지면은 Всегда, когда ситуация улучшается, 사람의 마음은 сердце человеческое 변하기가 아주 쉬워요. очень легко меняется. 그런데 여호사밧은 А вот Иосафат, 타협하지 он 않았어요. не ходил на компромисс, не шел на 가장 компромисс. 정직했던 신앙의 모습을 그대로 지켰던 거고 따라갔던 Он все 거예요. так же хранил вот эту вот чистую его честную веру, да следовал за этой верой. 그가 다윗의 처음 길로 행할 때에 하나님이 그와 함께 하셨다. 성경 이렇게 И 기록하고 в 있습니다. Библии написано, что когда он ходил первыми путями Давида, Господь был с 그래서 Иосафатом. 다윗의 처음 길이라는 것은 Поэтому первый путь Давида, 광야에서 다듬어진 하나님을 절대 의존하는 길이에요. это был путь, когда у него абсолютная зависимость от Бога. И этот путь, да, он отшлифовывался как раз в пустыне. 시편 62편, 62-й псалом. 시편 62편입니다. Псалом 62, 1절부터 с 1 стиха 5절까지 같이 по 한번 5 будем 읽어보죠. читать вместе. Читаем. Псалом Давида, когда он был в пустыне Иудейской. «Боже, Ты Бог мой, Тебя от ранней зари ищу я. Тебя жаждет душа моя, по Тебе томится плоть моя в земле пустой, иссохшей и безводной, чтобы видеть силу Твою и славу Твою, как я видел Тебя во святилище. Ибо милость Твоя лучше, нежели жизнь, уста мои восхвалят Тебя. Так благословлю Тебя в жизни моей, во имя Твое вознесу руки мои». 다윗은
광야나 들판에서 쫓길 때가 많았어요, 인생 중에. В своей жизни, да, часто Давид был гоним либо из пустыни, либо из полей, там, равнин. 그때마다 제일 먼저 찾았던 게 하나님이에요. Но прежде всего он в такие моменты искал Бога. 물을 구한 것도 아니고 Он просил у него ни воды, 먹을 것을 구한 것도 ни 아니에요. еды просил. 하나님을 구했어요. Он 하나님. искал Бога. 간절히 주를 Да? 찾았어요. Он искренне искал Господа. 나는 주님만 바라봅니다. Что я, Господь, только на Тебя взираю. 그래서 내가 평안한 가운데 주님 섬기기를 원한다는 거예요. И он хотел именно в мире покоя служить Господу. 그러면서 오히려 어려움 중에 하나님께 찬양했다 이렇게 돼 И 있거든요. написано, что именно в скорби, в трудности он восхвалял Бога. 자, 우리가 글자로 읽을 때는 쉬워요. Когда мы читаем буквально, да, легко вроде 자, бы. 극한 어려움 속에서 Но представьте, да, вот такая крайняя трудность, да, скорбь. 이 어려운 문제를 풀어줄 사람에게로 가는 것이 아니고 То есть он не шел к человеку, который мог бы ему разрешить эту трудную проблему. 이 문제를 풀어낼 어떤 특별한 방법을 연구했던 것도 아니고 И он не следовал, не искал какие-то специальные методы, способы, чтобы можно было решить свою проблему. 오롯이 하나님만 바라봤다는 А 거예요. он только взирал на Бога. 그리고 하나님께로부터 구원이 오기를 바랬던 И 거예요. он желал, чтобы спасение пришло от Бога только. 사람의 방법이나 사람의 도움을 구하지 То есть он не 않았습니다. искал человеческих способов или помощи от людей. 주님만 바라보면서 То есть, взирая только на Бога, 주님이 구원해 주실 것을, 은혜를 베풀어 주실 것을 믿고 찬양했다는 он 거잖아요. верил, что Бог спасет его, даст ему благодать и прославлял его. 다윗이 신앙의 사람이라는 것, 하나님 마음에 합한 사람이라는 건 우리가 잘 알아요. Мы хорошо знаем, что был Давид, да, человеком веры, что он пришелся по сердцу Богу. 그런데 어떤 길에서, 도대체 어떤 길에서 그런 믿음을 가졌느냐는 거예요. Но теперь вопрос, на каком же пути он стоял, какая же была вера у него, что он достиг этого? 글자로는 쉽지만은 Когда читаем буквы, в виде буквы, это легко. 실제로 우리 삶 속에서는 Да. 이거는 보통 일이 아닌 거예요. Но когда представим свою жизнь реально, да, это же непростое дело. 어려움이 생기면 여러분 어떻게 하셔요? Когда возникают трудности, что вы делаете? 먼저 하나님께 기도하십니까? Прежде всего, молитесь Богу, 아니면 제일 먼저 어떻게 하면 이 어려움을 풀어낼까 하고 либо думайте прежде всего, как же мне решить эту проблему? 이런 생각들이 올라옵니까? Вот такие мысли приходят. 이걸 해결해 줄 만한 사람이 누굴까 하고 주변을 돌아봅니까? И оглядываетесь вокруг. Где же тот человек, который мог бы решить эту проблему? 다윗은 다윗의 처음 길은요. Но вот первый путь Давида 화려한 왕궁에서가 아니었어요. отличался тем, что он не находился в этом роскошном дворце или царском доме. 거친 들판과 차가운 동굴에서 시작이 된 Он 겁니다. находился именно как раз в запустелом поле, да, в холодном, в холодной пещере. Вот с этого начинался его путь. 사울에게 10년 가까이 쫓겨다녔어요. Вот 10 лет он находился почти в бегстве от преследований от Саула, да? 생명의 위협도 수도 없이 А 느꼈어요. сколько раз он испытывал вот эту вот опасность. 그런데 своей 다윗이 жизни. 고백한 것은 Но то, что Давид исповедовался, 자기의 힘이 아니었어요. что это не его сила была. 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다. Когда он говорит, что Господь пастырь мой, я ничем не буду нуждаться. 우리가 잘 아는 시편이잖아요. Знаменитый псалом, который мы все 이게 знаем. 어디서 온 거예요? Откуда все это пришло к нему? 왕궁에서 그다음- 하나님 생각하고 찬양한 거 아니거든요. То он не находился тогда в царском доме, чтобы думал о Боге, прославлял его. 거친 들판에서 광야에서 한 노래예요. Он в 고난 중에. запустелом поле, да, как раз в холодной пещере, находясь среди скорби, он восхвалял Бога. 여호사밧은 하나님만 바라보는 눈을 가지고 있었던 겁니다. Вот как 이처럼 раз вот так же, 다윗처럼 как у Давида, вот у него были такие очи у Иосафата, которые взирали только на Бога. 왕이 된 다음에 И после того, как воцарился, 주변의 강한 나라들의 눈치를 보지 않았어요. он не смотрел с оглядкой на вот эти вокруг, на эти страны, которые окружали его. 그리고 대부분 그때 왕들이요. И 강한 나라와 사돈 관계, 혼인 관계를 맺어가지고 위험을 피하거든요. И вот обычно вот те цари в то время, да, они старались избежать опасностей, да, когда они вступали в вот эти вот браки, смешанные по политическим расчетам. 그런 정략 결혼도 하지 않았어요. То есть у них не было вот эти вот... Иосафат не шел на этот брак по политическому расчету. 다윗이 골리앗 앞에 섰던 것처럼 Вот так же, как Давид когда-то стоял перед Голиафом, 오직 만군의 여호와의 이름만 붙들었던 он 겁니다. только держался за имя всемогущего Господа. 우리 인생에도 광야가 찾아올 수 있지요. В нашей жизни тоже могут быть такие пустыни, да?
광야를 거치지 않은 사람은 없을 거예요. Наверняка нет человека, который бы не проходил своеобразно через эту пустыню. 인생을 살면서 예기치 않은 크고 작은 어려움들을 우리는 만나게 됩니다. В этой жизни мы встречаемся, часто сталкиваемся с большими либо маленьким каким-то абсолютно неожиданными ситуациями, случаями, так? 그 광야의 길에 섰을 때에 И когда мы стоим на этом пути пустыни, 나는 어떻게 해왔는가? вот как я справлялся с этим? 그리고 앞으로는 어떻게 할 것인가? И в будущем, как я буду дальше справляться? 미리 Вот заранее, 답을 가지고 살아가는 게 좋아요. очень хорошо уже заранее, имея ответ, жить. 내게 광야가 찾아올 때는 Вот когда приходит в мою жизнь пустыня, 다윗의 처음 길을 걸어야 할 때를 하나님이 내게 주신 거라고 생각해야 됩니다. нужно думать о том, что Господь Бог дал вот это мне тоже то время, как Давид шел первым путем. 자, 여기 이제 본문 17장에 보면은 И возвращаясь к нашему основному тексту, 17 главе, 여호와께서 여호사밧과 함께 하셨다 그랬죠. в 3 стихе написано: «И был Господь с Иосафатом». 그리고 바알에게 구하지 않았어요. И он не взыскал Ваалов. 바알에게 구하지 않고 오직 그 부친의 하나님께 구했다. То есть он не взыскал Ваалов, не просил у него, а только просил у Бога, Отца его. 왜 그의 하나님이 아니고 아버지의 하나님께 구했다고 이렇게 기록을 했을까요? А почему написано не просто Бога искал, а он искал, взыскал он Бога, Отца своего? 우리는 자연스럽게 부모와 자식의 관계 속에서 살아갑니다. Мы, само собой, живем в взаимоотношении между родителями и детьми. 부모와 자식의 관계는 하나님과 우리 사람의 관계를 이 땅에서 실제로 보여주는 거예요. То есть через это взаимоотношение между родителями и детьми Бог четко показывает, да, что есть взаимоотношения между нами и Богом. 아이들이 자라가면서 누구에게 가장 큰 영향을 받겠습니까? Кто больше всего влияет на детей, когда они растут? 부모의 영향입니다. Это, конечно, родители влияют. 부모의 영향이 가장 크게 삶에 영향을 미쳐요. То есть в этой жизни родители оказывают на нас самое большое влияние. 그래서 부모가 어떠한 사람이냐 살펴보면은 그 아이가 어떠하겠다라고 얼마간 짐작할 수 И 있어요. когда мы смотрим, какие родители, в какой-то мере мы можем догадаться, да, какими будут дети 자, потом. 아버지 아사는 여호사밧에게 어떤 사람일까요? А вот для Иосафата отец Аса каким был человеком? 여호사밧이 아버지 아사에게서 주로 본 게 뭘까요? Вот как вы думаете, что Иосафат своим отце мог больше всего увидеть? В основном, что он мог видеть в отце? 비록 말년에 실수했지만 Конечно, он где-то в конце своей жизни совершил ошибку, Аса. 아사는 선한 왕으로 평가를 하나님께 받았고 Но он получил оценку от Бога, что это был благочестивый царь. 대부분의 일들을 하나님께 물었던 사람이에요. То есть в основном эти люди, да, они взывали, то есть вопрошали у Бога, 그러니까 спрашивали. 여호사밧은 아버지 아사가 하나님께 기도하는 것을 늘 봤던 거예요. И поэтому Иосафат всегда видел, как его отец Аса вопрошал у Бога. 그래서 여기 바알들에게 구하지 И 않았다. поэтому написано, он не взыскал Ваалов. 그 부친의 하나님께 구했다. 부친이 하나님께 구한 것처럼 여호사밧도 그걸 봤기 때문에 하나님께 구했다 그 И 말이에요. как отец его взыскал, он Бога всегда, да, и также Иосафат рос, видел это, и он тоже стал вопрошать у Бога. 자기 힘을 뺐어요. То есть он как бы убрал свои силы, 하나님의 도우심만 구하는 он 겁니다. искал только помощи от Бога, 자, 그래서 하나님이 여호사밧과 함께 и 했는데 поэтому Бог был всегда с Иосафатом. 자, 바알에게 구하지 않았다는 말이 무슨 말이에요? Что означает «не взыскал Ваалов»? 자, 가나안 사람들에게 바알은 Для хананеян 농사를 잘 되게 해가지고 풍요로움을 주는 신으로 알려져 있어요. 풍요로움. Ваал был известен тем богом, да, который помогает собрать большой урожай, то есть как бы это был бог изобилия. 오늘날도 교회로 모이는데 바알 신앙을 가지고 있는 사람들이 적지 Ведь 않습니다. немало сегодня, на сегодняшний день людей, которые собираются в церкви, которые имеют также как бы веру Ваала. 바알 신앙을 왜 성경 속에 기록해뒀을까요? Вот для чего в Библии нужно было написать об этом Ваале? 전에 기록한 모든 것은 우리의 교훈을 위해서라고 했잖아요. Ведь сказано, что все, что было написано раньше, это все для нашего урока научения. 교회당에 모였는데 Вот собираются в здании церкви. 바알 신앙을 외치는 사람들이 있다는 Но 거잖아요. есть люди, которые как бы провозглашают, имеют эту веру в этого Бога Ваала. 육신의 번영을 원합니다. То есть те, 육신의 которые 축복을 хотят 원하는 거예요. процветание для своей плоти, 나는 세상에서 благословение, 성공해야 되겠어요. что я должен преуспеть на этой земле, в этом 물질적으로도 мире. 풍요로워야 되겠어요. Материально хочу быть обеспеченным. 모든 것을 Да. 조금 편리하게 살아가야 Все
되겠어요? я вообще во всех сферах хочу жить в комфорте, уюте. 자, 이런 말을 하고 이런 말을 따라가는 게 뭐예요? 바알 신앙이에요. И когда люди вот так провозглашают церкви, есть люди, которые следуют за этим. О чем это говорит? Что есть у них вера Ваала. 왜 교회에 나오세요 하고 물어보면은요. И когда спросит человека, а зачем вы ходите в церковь? 인생이 어렵잖아요. Жизнь-то сложна у него. 마음에 조금 위로 얻고 싶어서요. И он хочет какое-то утешение получить для сердца своего в 또 어떤 церкви. 사람은요. А есть такие люди, 돈을 좀 잘 벌고 싶어서요. хотят большие деньги заработать, 혹은 어떤 사람은 아, 조금 더 кто-то 건강하게 인생을 살고 싶어서요. хочет жить более здоровой жизнью. 여러 가지 이유가 있어요. То есть разные причины находят, для чего ходит в церковь. 하나님이라는 이름만 가졌을 뿐 내용을 뜯어보면 전부 다 바알 신앙이에요. То есть они носят только название, говорят о Боге, да, но когда вот эту упаковку снимаешь, там у всех вера Ваала. 눈에 보이는 풍요로움만 쫓아가는 То есть 거예요. они следуют только за видимым изобилием каким-то. 하나님께 응답을 받았다 사람들이 말할 때 간증을 Вот 들어보세요. послушайте вот свидетельства, когда говорят, что они получили ответ от Бога. 하나님이 도와주셔서 자기 지금 사업이 잘 되고 있대요. 돈을 잘 То 벌고 есть они 있대요. говорят, что они сейчас хорошо зарабатывают, бизнес процветает, потому что Бог им помог. 자식들도 잘 되고 있고 부족함이 없대요. И с детьми все замечательно, ни в чем нет недостатка. 이게 전부 다 사실은 여호와 신앙이 아니고요. 바알 신앙에 가까워요. И фактически 바알 все 신앙에. это говорит не о вере Бога, а это близко очень к вере Бога Ваала. 여호사밧은 아, 눈에 이사밧? 보이는 풍요로움을 따라가지 Он не 않았습니다. последовал за вот этим видимым каким-то изобилием. 세상이 따르는 길을 가지 않은 거예요. То есть он не пошел по пути, по которому идет этот мир. 보이지 않는 만물의 주인이고 만물의 통치자인 여호와를 구했던 거죠. Он всегда искал Бога, невидимого Бога, который правил всем. 자, 하나님께 구한다 그 말이 무슨 Что 말이겠어요? означает, он взыскал от Бога. 단순하게 기도했다는 말이 아닙니다. Это не просто означает, что он молился. 자기 인생의 방향과 결정을 하나님께 물었다는 거예요. То есть он это означает, что он всегда спрашивал у Бога насчет своей жизни, насчет направления своей жизни. 내가 하나님의 자녀로서 Я, как дитё 내가 Божие, 하나님을 믿는다면 если я верую в Бога, 하나님 앞으로 내가 주님 만날 때까지 тогда Бог, до встречи с тобою в будущем. 어느 방향으로 인생을 살아야 되고 А по какому направлению в этой жизни я должен жить? 이 일을 만날 때마다 하나님께 물어서 모든 것들을 결정하는 И когда я встречаюсь с чем-то, я всегда буду принимать решение только после того, когда я спрошу тебя. 이런 사람들을 기도하는 사람이다. 하나님께 구하는 자다 그 말이에요. Вот, так- 이런 사람들이 вот такие люди, которые вот так вот молятся, это те люди, которые взыскивают Бога, 우리 ищут 시대는 Его. 보통 기도했다 그러면은요. В наше время, когда обычно говорят, что вот помолился, 입으로 자기 입으로 중얼거린 거를 기도라고 생각하더라고요. и они думают, что это молитва, когда он своими устами что-то повторял много что говорил. 기도라고 말하지만 Говорят, что это молитва, 기도가 아닌 것들. но это не молитва. 하나님 뜻을 구하는 것이 기도예요. 하나님 А 뜻을 молитва, 구하는 것. когда мы ищем воли Божией 나와 관련해서 в взаимоотношении со мною. 하나님 내가 어떻게 인생을 살아가는 것이 하나님을 기쁘시게 하는 걸까요? Как же мне Бог жить, чтобы угодить тебе? 제가 어떻게 살아야 하나님께 영광이 되겠습니까? Как я должен жить, чтобы быть для славы Твоей? 제가 갈 길을 보여주십시오. Покажи мне 제가 그 путь. 길을 기꺼이 순종하고 따라가겠습니다. Покажи мне путь, да, по которому мне идти, тогда я с удовольствием, послушанием пойду по 그 этому 길이 пути. 사망의 음침한 골짜기일지라도 제가 가겠습니다. Даже если этот путь будет связан с долиной смертной тени, но все равно я пойду. 그게 기도 а닙니까? Разве это не будет молитвой? 그게 하나님께 구한다는 말이에요. Вот что означает взыскать Бога. 많은 사람들이 기도에 대해서 오해하고 있습니다. Сколько много людей, да, неправильно понимают насчет молитвы. 기도에 하나님의 영광이 목적이 되는 것이 아니라 기도를 자기의 수단으로 사용해요. То 수단으로. есть целью, да, вот эта молитва не является, чтобы Бог был прославлен, а молитву воспринимаем как средство для себя. 하나님을 그 자동 판매기, 자판기로 생각을 해요. То есть Бога мы как бы воспринимаем как этот автомат, который выдает нам что-то, какой-то товар. 돈 딱 동전 넣으면 Так положим монетку 뭐 туда, 커피가 나오고 차이가 либо 나오고 кофе, либо чай. 이렇게 생각을 해요. Вот так воспринимаем 그러니까 Бога. 하나님이 목적이 아니고 하나님을 수단으로 이용하는 겁니다. Поэтому 그게. Бог не является целью, а Бог является только средством для нас. 하나님 제게 이걸 주시고요. Господь, ты мне вот это дай, 저 문제도 реши 풀어주시고요. вот ту проблему. 왜요? А для чего? 왜 하나님이 그렇게 해야 되는데요? Почему Бог должен так делать?
하나님이 왜 그렇게 해야 돼요? Почему Бог так должен сделать для меня? 무엇 때문에 그거를 Да. 이렇게 해달라고 하고 저걸 달라고 합니까? С 무엇 때문에? От чего или с какой целью мы просим сделай так, это дай? 자기 유익을 위해서. Для своей пользы, конечно. 거기 어디에 하나님의 영광을 위하고 где там? 하나님의 이름을 빛나게 하는 게 어디가 있어요? Мы ищем славы Божией, чтобы имя Господа стало осветилось. 그 바알의 기도 아닙니까? Разве 바알 это не 신앙 является 아니에요? вера в этого вала? 기도라는 이름의 불신앙이고 불순종입니다. 그게. Только мы называем, что это молитва, но там есть полностью непослушание, неподчинение Богу. 자, 그래서 하나님께 구했다. И так он взыскал Бога. 그다음에 산당과 아세라 목상도 유다에서 제했다 그랬어요. 제했다. Избавил, да, от всяких вот этих вот высот, вот этих вот дубрав. 내가 하나님께 대한 내 기도가 진실한 것이고 하나님의 뜻을 따른 것이었다면 Если действительно моя молитва была искренней, да, я искал воли Божией, 내 삶에서 제거해야 되는 게 있어요. тогда 제거해야 되는 нужно в 거. своей жизни от чего-то избавиться. 하나님 Избавиться. 뜻과 다른 건 다 제거해야 되잖아요. Если это отличается от воли Божией, остальное все, от всего я избавляюсь. 그래서 산당과 поэтому 아세라 목상들, высоты, 우상을 따라가는 걸 다 제해버렸다. Дубравы, все, что является идолопоклонством, он от всего избавился. 이걸 제하지 않고는 А вот оставив все это, не 온전하게 하나님 따라가기 힘들어요. очень сложно, да, следовать в совершенстве за Богом. 왜 본토 친척 아비집을 떠나라고 아브라함에게 Почему 얘기했을까요? Авраам был такое повеление оставить землю, родство, идти в землю? 아버지조차 떠나라 그랬어요. И даже отца своего нужно было оставить. 왜? 아브라함의 아버지는 우상을 만드는 Почему? 사람이에요. Потому что отец Авраама, он как раз изготавливал идолов всяких. 갈대아 우르는요 우상 숭배하는 지역이에요. А Ура халдейский, это как раз было то место, где поклонялись идолам. 그 환경 속에서 하나님의 신앙을 추구하기가 어려워요. И находясь в таком окружении, очень сложно искать веры Бога. 숱한 시험과 Огромное количество 유혹과 испытаний, искушений было бы, 반대를 만나게 되겠죠. противодействие было 그래서 бы. 하나님께서 가나안 땅으로 아브라함을 빼내신 거잖아요. И поэтому просто Бог вызволил его, да, оттуда, с этой земли, чтобы он попал в ханаанскую землю. 거기서 새롭게 여호와 신앙을 이루어 가라는 겁니다. И для того, чтобы он там заново начинал веру в Бога. 심지어 가나안 7 부족까지도 전부 И 멸해버리잖아요. более того, он должен был истребить всех этих 7 племен ханаанских. 완전히 새롭게 여호와의 신앙을 세우도록 하기 위한 Это все 건데 для того, чтобы полностью начать веру в 우리가 Бога. 하나님을 섬긴다라는 말은 잘하지만은 Мы часто говорим такие слова, что мы служим Богу. 내 생각과 내 생활 속에서 마땅히 제해야 될 것들을 그대로 붙들고 있는 거예요. Но все так же в своих мыслях, да, и в своей жизни, то, что мы должны от всего избавиться, мы все так держимся за это. 이건 마침내 화가 될 거예요. И в итоге это станет горем для 가나안 нас. 7 부족 다 쫓아내지 못하니까 Поскольку израильтяне не смогли изгнать все эти семена, 7 племен в Ханаане, 그들이 옆구리에 가시와 가시가 되고 올무가 되었다고 성경에 기록이 돼 и в Библии 있잖아요. написано, что они стали жалом, да, в ребра их, и также стали капканом. 그래서 산당과 세tiu. 아세라 목상을 제거했다 그 말은요. И эти слова, что он избавился от всех этих высот и дубрав, 마음을 다해서 여호와의 길을 걸어갔다는 얘기예요. это означает, что он от всего сердца, да, он пошел именно по пути Господнему. 그 증거로 유다 백성들 안에서 뿌리 박힌 죄의 근원들이 정리되기 시작해요. И вот как раз в итоге этого, да, он стал вот то, что было укоренено в сердцах людей, да, это все он стал упорядочивать. 믿음은 세우는 것일 뿐만 아니라 제거하는 것이다. 제거하는 것까지 포함을 시켜야 돼요. И поэтому, когда мы говорим о вере, здесь имеем в виду не только установление чего-то, формирование, а именно избавлений. Вот то, что, 내가 성경을 가까이 하고 когда я приближаю к себе Библию, 날마다 성경을 읽고 묵상하고 ежедневно читаю Библию, размышляю, 모든 설교를 빠지지 않고 다 들어요. и все проповеди, без исключения, все слушаю. 그런데 Но 온전하지 않은 이유. почему я не могу достичь совершенства? 이유가 뭘까요? В чем причина 모르는 게 заключается? 있어요. Есть то, о чем я не знаю. 그 성경을 읽고 묵상하고 설교를 주의 깊게 듣고 되새김질해서 듣고 잘하는 건데 Это хорошо, что мы читаем Библию, размышляем, слушаем проповеди, пережевываем жвачку, как бы. 그건 세우는 거죠. Но это все речь идет о 제거해야 될 установлении. 것을 제거하지 Да. 않으니까 문제가 되는 А 거예요. проблема в том, что от чего нужно избавиться, мы этим не 자, занимаемся. 베드로전서 1 Петра, первое послание Петра, 베드로전서 2장입니다. 2 глава, страница 174 2절입니다. и 2 стих.
같이 읽어보죠. Читаем 2 глава, 2 стих. «Как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасении». 구원을 받은 다음에 После получения спасения, 생활 가운데서 то есть уже живя духовной жизнью, 믿음이 자라가는 거예요. нужно, чтобы вера росла. 여기서 그것이 구원에 이르도록 생활 가운데서 혹은 성품 가운데서 그 말이에요. Поэтому написано, от него возрасти вам во спасении. То есть 신앙의 уже 진보를 얘기하는 겁니다. 여기서 구원이라는 거는. здесь под спасением имеется в виду прогресс веры вашей. 자, 그러기 위해서는 반드시 А для этого непременно 갓난 нужно, 아이들에게 젖이 필요한 것처럼 вот так же, как новорожденным требуется молоко, 너희는 신령하고 순전한 아, 뭐- 젖을 사모하라. возлюбите чистое словесное 즉 молоко. 하나님의 말씀을 사모하라는 거예요. То есть любите свежее Слово Божие. 말씀을 사모함이 없이 신앙은 자라가지 않아요. Не возлюбив Слово Божие, мы не можем расти в вере. 우리가 성경을 가까이 해야 된다는 것은 누구나 잘 알아요. Любой человек 기본적으로. знает, да, как правило, что нужно приближать к себе Библию. 근데 가벼이 여기는 게 있어요. Но вот легкомысленно мы относимся к чему? 1절 한번 읽어보죠. Давайте 1절. первый стих прочитаем. «Итак, отложив всякую злобу, всякое коварство, лицемерие и зависть, и всякое злословие». 자, 먼저 버려야 될 것들이 있는 Значит, 거잖아요. нужно что-то отложить, что-то 잘못된 оставить. 생각, Это неправильные мысли нужно, 잘못된 습관, неправильные привычки, 잘못된 행위, неправильные дела, 붙잡고 있는 죄, грех, за который мы держимся. 이런 것들을 다 버리라는 거예요. Все 먼저 это 제거하라는 거예요. Избавиться нужно от всего, прежде всего. 거기에다가 순전하고 신령한 말씀을 바탕으로 새롭게 살아간다는 И на 얘기거든요. этом основании мы уже любим это чисто словесное молоко, то есть живем новой жизнью. 많은 사람들이 1절을 하지 않고 2절만 해요. Почему-то первый стих многие люди упускают, а внимание обращают на второй стих. 그러니까 아무런 변화도 없어요. 제자리 걸음. Поэтому никаких изменений нет, топчется на одном месте. 3절에 В 보면은 третьем стихе. 너희가 주의 인자하심을 맛보았다면 그렇게 해라. Если вы вкусили, да, благость Господню, вот так и поступайте. 주의 인자하심을 맛보았다. 구원의 은혜를 누렸다면 Вкусили благость Господню, то есть если вы насладились благодатью 천국의 소망을 спасения, 가졌다면 если имеете уже надежду на Царство 주님 Божие, 만날 때까지 이 땅에서 너희는 이렇게 살아야 된다는 얘기잖아요. имейте в виду теперь, живя до дня встречи с Господом на этой земле, вы должны вот так и жить. 레위기 11장에 11 глава Левита. 유대인들이 먹어도 되는 것과 먹어서는 안 되는 것, Там говорится о пище, которую иудеи могли кушать, которую не должны были есть. 정한 음식과 부정한 음식을 구별해 주셨거든요. Там идет разделение на чистую пищу и на нечистую пищу. 율법 아래 있는 사람에게 유대인에게 한 말이에요. Эти слова обращены подзаконным людям, иудеям. 우리는 А мы 그 법 아래 있지 않아요. не 지킬 의무가 находимся 없어요. под этим законом, у нас нет обязанности соблюдать это. 다만 교훈으로 우리가 이걸 받아들일 수 있어요. Либо как урок мы должны это, можем воспринять 자, 먹을 это. 수 있는 짐승 중에 깨끗한 것이 어떤 거예요? Вот чистое это, животное, да, какое было, которое можно было принять 여러분, пищу. 먼저 굽이 Прежде 갈라지고 всего, чтобы у них копыта были раздвоены. 그 다음에 되새김질하는 И на 거죠. копытах разрез и занимались 자, 뭐가 жвачкой. 먼저예요? Поэтому на первом месте что? 굽이 갈라지는 게 먼저 굽이 Копыта, 갈라지는 чтобы 거. были раздвоены. 이거는 제거하는 겁니다. А 구별되는 вот это 거예요. есть как раз отложить, избавиться, разделить. 우리는 구원받기 전에 세상에 살았기 때문에 До получения спасения мы жили полностью в миру. 세상의 사고방식을 가지고 있고 И у нас был вот этот вот образ мышления этого мира. 세상 사람들이 살아가는 방식대로 살아요. И был вот этот образ жизни, как у мирских людей, да? 굽이 갈라지지 않았어요. Когда человек продолжает так же, значит, у него копыта не 자, 구원의 은혜를 раздвоены. 받았다면 이제 자녀가 됐다면 Если ты стал детем Божьим, получил благодать спасения, 세상과는 구별되는 거예요. значит, ты должен 이게 먼저예요. отделиться прежде всего от этого мира. 세상의 풍속과도 구별이 되고 Отделиться от обычаев этого мира. 세상에서 살아가는 방식에서도 구별이 И 되고 также должен отделиться от образа жизни. 세상 사람들이 Да? 추구하는 것에서도 구별이 돼야 되는 И 거예요. отделиться от всего того, к чему стремятся мирские люди. 세상 사람들이 오늘날 가장 많이 추구하는 게 맘모니즘, 돈을 추구해요. А больше всего, к чему стремятся мирские люди? К деньгам, это мамонизм. 돈은 필요한 거지만 Деньги-то нужны. 돈을 사랑하는 거는 문제예요. Но когда слишком любят эти деньги, проблема. 필요한 만큼 있으면 족한 줄 알아야 Мы 되는데 должны довольствоваться тем, сколько
нужно, у нас есть. Вот. 조금씩 더 갖고 싶잖아요. А хочется еще побольше, 계속해서 부를 추구해 가는 거예요. побольше, побольше. Мы хотим все больше богатства для 이건 себя. 세상 사람들이 추구하는 거예요. 세상 Вот к этому 사람들이. стремятся мирские люди. 그리스도인들은 돈에서 조금 해방될 필요가 있다 그 말이에요. Имеется в виду, что христиане все же должны немножко 우리는 돈으로 освободиться 사는 거 아니에요. от зависимости от денег. Мы 우리는 же, 물질의 풍요로 사는 사람들이 아니에요. мы же не живем только деньгами, обилием там, материальным каким-то. 그래서 좀 구별되세요. Поэтому давайте будем 세상 отделяться. 사람들이 갖춘 거 자기도 다 갖추고 살라 그래요. А мы хотим иметь все, что имеют мирские люди. 다 있어야지 우리가 삽니까? А что мы выживем только имея все это? 집도 있어야 되고 И дом, квартира должна быть, 다차도 있어야 되고 и дача должна быть. 남들처럼 멋지게 휴가도 다녀와야 되고 Как другие ездят в это в отпуск, я тоже должен съездить. Замечательно. 집이 없으면 어때요? Ну что, если нет своего жилья? 주님을 위해서 살기 위해 다차 포기하면 어때요? А если для того, чтобы жить для Господа, если я откажусь от дачи, что будет? 여러분 인생에 문제가 됩니까? Это станет проблемой в нашей жизни. 세상 사람들이 갖춘 거 다 갖추고 신앙생활을 하려고 하니까 Поскольку мы хотим жить духовной жизнью, имея все то, что имеют все мирские люди, 마음의 세상이 점점 커져가고 и тогда в душе этот мир становится все больше заполоняет, 하나님과 하나님의 일은 점점 작아지고 а все меньше будет Бог и Божьи дела. 하나님 말씀은 점점 줄어들고 가뭄이 생기고 И Слово Божие будет все сокращаться, 세상의 사고방식이 점점 가득해지고 наступит засуха, и вот образ мышления этого мира будет заполонять меня. 그런데 주일에 교회당에 와요. Но в воскресенье я приду в 그리고 церковь 자기를 위로해요. и утешаю 그래도 себя, 나는 но все 그리스도인이니까. равно я христианин. 사람은 속일지 몰라도 Может быть, человека это можно обмануть, 하나님은 속일 수 а 없습니다. Бога 여러분. невозможно обмануть. 사람들은 겉모양을 볼지 몰라도 Люди смотрят только на внешность, да? 사람들은 외모를 보거니와 То есть люди смотрят на лицо, на внешнюю 나 сторону. 여호와는 중심을 А я, 보느니라. Господь, смотрю на сердце. 그 마음이 어디로 기울어지는지 본다 그 То 말이에요. есть Господь смотрит, да к чему склоняется наше сердце. TV 광고를 보세요. Вот смотрите на рекламу 이것이 телевидения. 정확하게 세상을 대변하는 Вот 것들이거든요. именно то, что переворачивает весь мир, да? 자, 이것도 사야 될 것 같고 저것도 사야 될 것 Кажется, 같고 и это нужно приобрести, и то приобрести. 겉모습을 잘 가꿔야 될 것 같고 Чтобы внешне у нас все было хорошо. 맞죠? 건강해야 될 것 같고 И здоровьем я должен быть. 전부 다 겉에 관한 얘기만 하고 있어요. 겉에 И 관한. все мы интересуемся только внешней 그러니까 사람들이 стороной. 그 광고에 계속 노출이 되니까 И когда 헛된 люди- 바람이 가득 들어가는 거예요. 헛된 바람이. Постоянно смотрят 마음에. такие рекламы. Вот пустой ветер заполоняет их сердце постоянно. 하나님은요. А Господь, 외모도 필요하지요. да, внешне тоже требуется, внешняя 근데 сторона. 절제할 줄 알아야 되고 적당해야 된다고 얘기를 해요. Но Бог говорит, что мы должны уметь сдерживать, воздержание, чтобы 나 было. 여호와는 Что я Господь. 중심을 본다. Смотрю на сердце человека. 그 마음이 어떠한가를 본다 Он 그랬잖아요. смотрит, какое сердце у него. 그러니까 어떻게 해야 돼요? Поэтому что нужно делать? 아침에 거울 한번 봤으면 Если утром посмотрели раз в зеркало, 자기 마음도 한번 돌아보라고요. тогда нужно и на сердце свое взглянуть. 화장 한번 했으면 Если косметику нанесли 내 один раз, 마음도 한번 보라고요. 다시. тогда и на сердце нужно еще раз посмотреть. 그거 필요해요. Это нужно. 겉만 보지 마세요. Не будем 여러분. смотреть только на внешний 내 сторону. 마음이 어떠한가. Какое мое сердце. 자, 그래서 제해야 될 것들은 제해야 되는 И так, что 겁니다. нужно от чего отложить, все это 자, 근데요, откладываем. 우상이라는 것이 끈질기거든요. Но вы знаете, вот это вот как бы идолы, они являются очень прочными. 산당과 아세라는요, 이스라엘 백성들이 쉽게 버리지를 못해요. Вот израильтяне не смогли легко избавиться от этих вот высот и дубрав. 우상의 깊은 뿌리처럼 Они 내려 как 있는 거예요, 삶에. укоренились сильно, да, в жизни, вот как идолы укоренились они. 많은 왕들이 선하게 행했지만은 Вот многие цари, да, они благочестиво поступали, 여기 심지어 но 여호사밧조차도 даже вот этот Иосафат, да, 처음에는 산당 제했다 그랬거든요. вначале сказано, что он избавлялся от этих 근데 высот. 다시 산당 제사가 또 올라오기 시작해요. Опять люди начали поклоняться на этих высотах. 근데 이번에는 А в этот раз уже, 말년에는 산당 제하라고 하지 않습니다. 여호수아밧이. вот в конце уже своей жизни Иосафат не требует избавить от этих высот. 이건 잘못한 Это 거거든요. неправильно он 잘못한 поступил 거. уже. 자, 그래서 Поэтому 산당이라는 거 생각해 보세요. давайте подумаем, какую роль играли эти высоты. 가까운 언덕에 Вот когда 집에서 가까운 언덕에 вблизи от дома, на каком-то холме,
산당을 딱 Так, 세워놓고 поставили эти высоты. 자, 예루살렘, 먼 예루살렘까지 가가지고 하나님 섬길 필요가 없어져 버렸죠? И отпала необходимость далеко отправляться в Иерусалим и там поклоняться Богу. Так? 얼마나 편리한 신앙이에요. Насколько удобно вот так вот веровать. 아니, 멀리 예루살렘까지 해마다 몇 번씩 가가지고 있으려면 그거 쉬운 일 아니잖아요. Это же нелегко ежегодно, да, несколько раз и отправляться в Иерусалим и там поклоняться. 하나님은 да? 성전 한 곳을 통해서 주님을 Хотя Бог 하나님을 만나게 하셨거든요. хотел, чтобы люди встречались с Богом только через храм Его. 이 성전이 예수님의 그림자잖아요. А вот этот храм был как раз прообразом Иисуса Христа. 하나님과 사람 사이의 중보는 예수 그리스도 한 У 분뿐이에요. нас только один посредник между Богом и человеком, Иисус Христос. 그래서 성전 중심의 신앙인 겁니다. И 이스라엘은. поэтому в Израиле вера, она вертелась вокруг храма. 신약 시대 예수 그리스도 중심의 신앙. Как на новозаветное время, когда наша вера, в центре нашей веры Иисус Христос. 그리스도의 몸인 교회 중심의 신앙을 Да. 얘기하고 있는 거예요. Говорится о вере, что в центре была церковь, 근데 где 산당은요. Иисус является главою. 산당은 А вот высоты. 예루살렘 그렇게 먼데 거기까지 가야 되냐 그 말이에요. Зачем Иерусалим так далеко находится, нужно обязательно идти в 요즘 Иерусалим? 사람들이요. То же самое в наше время. 여기 저 볼스키 불바르 쪽에 있는 그 교회 가자고 그러면은요. Когда предлагаешь пойти в церковь, которая находится в районе метро 우리 Волжская, 라이온에도 교회 있는데 они говорят, да в нашем районе недалеко от моего дома 뭘 столько 그렇게 멀리 церквей. 가냐요. Зачем мне такую даль ехать? 똑같은 얘기예요. То же самое ведь. 가까운 데가 중요한 것이 아니고 Но ведь важно не то, насколько близко находится. 편리한 게 중요한 게 И 아니에요. важно не то, насколько это комфортно, 생명의 удобно. 말씀이 있느냐가 문제입니다. Вопрос в том, 선포되느냐가 문제예요. провозглашается ли там слово 주님의 жизни. 역사가 있느냐가 중요한 거예요. Есть ли там действие Бога? Вот это ведь важно. 자, 이제 산당 신앙이 있어 우리 시대에. И поэтому в наше время тоже есть вера, связанная с 주일에는 высотами. 조금 놀기도 하고 Да. 쉬기도 해야 В 되니까 воскресенье мне все же хочется отдохнуть. Там, 왜 꼭 주일에만 да. 모이냐고. Почему только в воскресенье собираются? 주일을 저기 토요일 저녁으로 옮기거나 А нельзя ли вот перенести это воскресное собрание на собрание в субботу вечером? 아니, 그것도 불편하면 우리 시대에 Если это некомфортно в наше время, неудобно, 에크란을 통해서 а может быть по телевидению, через телефон, через экран. 통해서 그냥 보면 Да. 되지 뭐 못 들으면 아무 때나 Да. 들을 수 있으니까 В любое время ты можешь послушать, когда тебе удобно. 그 편리함만 Да. 찾아가요. То есть ищем 편리함만. только удобство. 그런 것들은 보조 수단입니다. Но 보조 ведь это 수단. второстепенное средство 그게 только. 본질이 아니에요. Это не является сущностью. 하나님은 А Бог, 초대 교회는 вот первых ранних 하나님의 церквах, 백성들은 когда Божий народ собирался, 가르치는 사람이 있고 были те, которые учили, 항상 듣는 사람들이 있는 и всегда были слушатели. 지금과 Да? 같은 이런 형태의 모임을 했던 거예요. Вот как сегодня, как сейчас, вот в таком виде они собирались. 에스라 시대에 느헤미야 시대에도 И во 그랬고 время Ездра, Неемии так было. 다들 수문 앞에 모여가지고 에스라가 율법을 말하는 거 다 들었잖아요. Они все собирались у водяных ворот, да, и то, что Ездра говорил о законе Божьем, стояли и слушали. 요한계시록에도 보면은 Также в Откровении. 한번 찾아볼까요? Давайте Откровение Иоанна найдем. 요한계시록 1장. Первая глава Откровения, 1장 3절입니다. 3 стих. Читаем. «Блажен читающий и слушающий слова пророчества сего и соблюдающий написано в нем, ибо время близко». 자, 이 애언의 말씀을 읽는 자, Слушающие. 한 사람이죠, 한 사람. 읽는 자. А вначале читающий упоминается один человек, 애언의 말씀 읽는 자. 그 다음에 듣는 자들. слова пророчества, а затем уже слушающие слова. 항상 하나님의 백성들에게는 이런 방식이 Вот всегда вот таким 성경적인 образом, 거예요. когда вот преподносили Слово Божие Божьему народу, это все основано на Библии. 많은 사람들이 모여서 듣고요. То есть, когда многие люди собираются, они 한 사람은 слушают, 가르치고 설교하고요. один учит, проповедует, 그리고 들은 그것을 어떻게 해요? и когда они послушали, что делают, 읽고 듣는 걸로 끝나는 거 아니에요. не просто читают и слушают, на этом 그 заканчивается, 가운데 기록한 말씀을 그대로 행한다는 거예요. и соблюдающий написано в нем, написано. 이 중에 어느 하나도 없으면 안 돼요. Нельзя какой-то из этого звена что-то упускать. 읽는 것이 있어야 되고, Нужно, чтобы читающий был, 들어야 되고, слушающие 들은 것을 были 행해야 되고. и соблюдающие 요게 были. 교회예요. Вот что такое церковь. 이런 것들이 Да. 다 무너져가고 있다 그 말이에요. Но все это сейчас рушится 자. просто. 읽는 자와 듣는 자 하나가 아니고 듣는 자들이에요. Вот обратите внимание, слушающие во множественном числе. 스마트폰으로 말씀 들을 수 Да. 있어요. Вы можете по смартфону слушать слово. 도움이 됩니다. 유익해요. Да, я согласен, полезно иногда. 그런데 하나님이 Но Бог
일반적으로 как правило, определил. 그리스도인들이 모이는 가운데에 들으라고 이렇게 정해둔 거예요. Определил так, чтобы мы слушали, когда христиане собираются. 도무지 안 된다 이 얘기 제가 드리는 거 아닙니다. Я не говорю, что вообще нельзя слушать по телефону, 그런 것들이 습관이 돼가지고 но когда это входит в привычку. 함께 듣고 배우는 거를 가볍게 여기기 때문에 И 문제를 вот 삼는 거예요. легкомысленно 제가. относятся к тому, чтобы вместе собираться и слушать вместе. Вот поэтому я и говорю, что это 그건 아주 проблема. 편리한 방식인데 Это, конечно, очень удобный способ. 이스라엘이 산당 예배를 드리는 것하고 뭐가 다르냐 그 И чем тогда 말이에요. будет отличаться от того, что израильтяне поклонялись на высотах? 자, 그래서 여호사밧이 이렇게 행했기 И 때문에 поскольку вот так поступал Иосафат, 하나님이 그 나라를 여호사밧의 손에서 견고하게 하셨다. Бог утвердил царство в руке его, написано. 하나님을 Да? 찾고 말씀 중심으로 나라를 세웠던 То 거죠. есть он взыскал Господа, да, и ставил государство так, чтобы в центре было слово. 왕권이 흔들리지 않습니다. И царская власть, она не 주변 шаталась. 나라들도 오히려 두려워하게 됐다. И вокруг вот эти страны стали бояться. 군사적으로 강했기 때문에 두려운 것이 То есть, 아니라 боялись не от того, что там была военная мощь, да? 그들 가운데 하나님이 있었기 때문에 두려웠던 Они 거예요. боялись, 지금. потому что понимали, что среди них есть сам Бог. 여호사밧을 물리쳐 이길 수는 있어도 Они могли бы избавиться от Иосафата, победить его. 역사 속에서 하나님을 이길 수 있는 군대는 없었기 Но 때문에 поскольку в истории не было такого, кто бы мог бы победить воинство Божье, 여호사밧과 그들 중에 있는 하나님을 이웃 나라들이 두려워했던 и 거예요. по этим соседним государствам, они боялись Иосафата, и народ его, где 그래서 был Бог. 하나님께서 더욱더 부요하고 강성한 나라로 만들어 주신 И 거잖아요. поэтому Бог сделал так, что царство Иосафата укреплялось и становилось богатым. 자, 다윗의 처음 길이라고 했습니다. Когда мы говорим о первых путях Давида, 굳이 다윗의 처음 길이라고 이렇게 다 기록을 했어요. вот специально, вот, да, как бы нарочно написали первые пути Давида. 우상 제거했고 Когда он избавлялся от идолов, 여호와 찾았고 взыскал Бога 백성에게 말씀을 가르쳤고 и учил народ слову. 이게 처음 길이에요. Это был первый 특징입니다. путь, особенность первого 그러니까 пути. 처음 길은 성공의 길이 아니에요, 여러분. И на самом деле вот первый путь, он не является путем успеха. 하나님께 마음을 돌이키는 길이에요. 하나님께 Это 마음을 тот 돌이키는 путь, 거. когда ты в это время свое сердце обращаешь Богу. 보통 세상에서 사람들은 결과를 봅니다. Вот обычно люди в этом мире смотрят сначала на результат, да? 성공을 봅니다. Смотрят, есть ли там успех, 왕관을 봅니다. они смотрят на царский венец, 하나님은 а Бог смотрит, 왕관보다 чем на царский венец 왕관을 смотреть. 쓰기 전에 그 마음을 Да. 보신다 그 Он смотрит 말이에요. на сердце человека, вот прежде чем он наденет этот царский венец. 자, 다윗을 생각하면 보통 Обычно, когда мы думаем о Давиде, 골리앗을 물리친 Да. 이스라엘의 영웅, мы говорим, это израильский герой, который избавился от Голиафа. 이스라엘의 위대한 왕 Это выдающийся царь Израиля. 이런 생각들을 Да? 떠올려요. Вот сразу эти первые мысли приходят, 근데 да? 하나님이 떠올린 거는 А 뭐예요? вот Бог о чем напоминает? 여기 지금 보세요. Вот смотрите здесь. 다윗의 처음 길이라고 그랬어요. Первые пути Давида. 다윗이 하나님을 처음 섬겼을 때 그 마음을 하나님은 떠올리고 계시는 То есть 거예요. Бог нам напоминает о сердце Давида, когда он впервые начал служить Богу. 이렇게 기록해둔 이유는 И вот почему так написано, 우리도 마찬가지라는 что 거예요. то же самое мы, нас 내가 지금 касается. 어떠한 신앙의 성공을 거두고 있느냐를 하나님이 보시기보다는 Чем вот на это смотреть, какой у меня сейчас успех в моей духовной жизни? 처음 가졌던 그 마음, 처음 사랑을 지금도 유지하고 있느냐, 가지고 있느냐, 이거 보시는 Наверное, 거예요. Бог больше всего смотрит, да, есть у меня вот первоначальное сердце, как только я начал служить Ему, осталась у меня прежняя любовь к 그래서 Нему. 다윗이 걸었던 처음 길의 특징이 뭘까? Поэтому какие же особенности вот этих первых путей Давида? 남은 시간에 그거 좀 생각해 Давайте об 볼게요. этом размышляем в оставшееся время. 첫 번째는요. Во-первых, 이 처음 길은 겸손의 길입니다. этот первый 겸손의 путь 길. был путь смирения, скромности. Да? 다윗은 양을 치던 보잘것없는 초라한 목동에 불과했어요. Ведь Давид, да, он был таким неказистым, невзрачным пастухом, который пас овец в пустыне. 사무엘 선지자가 기름 부으러 이새의 집에 왔을 И 때에 когда пророк Самуил пришел помазать царей в дом Иисея, отца 첫째 Давида, 아들부터 да, 차례대로 там целый, 사무엘 선지자 앞을 а 지나갑니다. вот перед Самуилом прошли все сыновья, да, вот прошли они все, 근데 그 начиная от 자리에 старшего 자리에 сына. 다윗은 А в 없었어요. том месте не было Давида. 다윗은 아예 부르지도 То есть, 않았어요. получается, отец даже не позвал Давида. 기름 부음을 Да. 받을 만한 사람이라고 외적으로 생각지도 Он 않았던 даже 거예요. внешне абсолютно не думал о том, что Давид будет достоин быть помазанным 그리고 царем. 사람들도 다윗을 주목하지 않았기 때문에 그걸 이상한 일이라고 전혀 생각 안 И все 했어요. люди не 다윗이 обращали 없었는데. внимания на Давида,
несмотря на его отсутствие, абсолютно не считали это какой-то проблемой. 사무엘 앞에서 아들들을 다 모아야 되는데 다윗이 없었어도 그 누구도 신경 쓰지 않은 То есть 거예요. нужно было собрать всех царей, да, перед Самуилом. Несмотря на то, что Давида не было, никто не обратил 그런데 внимания. 하나님은 Но Бог, 그 연약한 다윗, 초라한 다윗을 보고 계셨어요. он смотрел все равно на Давида, который был неказистым, невзрачным, слабым еще. 그럼 목동일 때에 부름을 받은 То есть он 거잖아요. был призван Богом, когда он был пастухом. 그는 겸손했고 충성스러운 Он был 사람이었어요. смиренным, очень верным был. 왕이 되기 전에 И до того, как стать царем, 목동이라는 철저하게 낮은 자리에서 훈련받은 겁니다. он был натренирован, он учился как раз, находясь как бы в работе этого пастуха, да? 보통 양치는 목자들 있잖아요. Вот когда смотришь обычно на пастухов овец, 당시의 사람들이 아주 천히 여기던 직업이에요. вот эта профессия, она считалась очень такой 천하게 неказистой, 여기는 직업입니다. невзрачно такой, неуважаемый. 그래서 양을 치는 들판에서 홀로 있었으니까 얼마나 외로운 자리였겠어요. Представьте, Давид всегда находился один в этом месте, где пас пастухов. Он чувствовал себя одиноким часто. 들판에서 그 외로운 자리를 지키면서 하나님과 관계를 맺어갔던 거, 하나님을 이렇게 구했던 거예요. А чувствуя себя очень одиноким в этом поле, он всегда искал Бога, взыскивал 그래서 Его. 다윗의 믿음은 왕궁에서 자란 것이 아니라 들판에서 자란 И 거예요. получается, вера Давида, она не росла в царском доме, а именно в пустыне, в поле. 근데 그 들판은 양치는 들판이었기 Но 때문에 поскольку на этом поле он пас овец, 사람들의 눈에는 드러나지 않는 곳이었어요. это все не бросалось в глаза людям. 드러나지 않는 자리에서 충성하고 있었던 겁니다. Но 그는 тем не 자기 일에. менее, несмотря на таком месте, где не примечали люди, да, он был верным Богу, себе. 하나님이 이런 사람을 И 들어서 вот Бог вызволяет вот такого человека 드러난 자리에서 쓰임 받도록 하신 거잖아요. и сделал так, чтобы он был использован Богом в этом месте, где он обнаружил. 하나님께 쓰임을 받는 사람을 가만히 눈여겨보면 Вот если внимательно посмотреть на людей, которых Бог использует, 사람들의 눈길이 머물지 않는 곳, это когда они находятся в том месте, где люди не обращают 사람들이 внимания. 별로 Да? 중요하게 생각하지 않는 사람들, Вот те люди, которые, в общем, люди не считают их очень важными, уважают. 그 자리에서 Да. 겸손의 길을 걷고 충성되이 자기 일을 하고 있는 И 사람, когда этот 하나님과 человек, 관련해서 да, в смирении, он очень преданно и верно служит Богу, 그런 사람들을 하나님이 들어서 쓰신다는 것을 계속해서 성경에서 и Библия без 발견합니다. конца говорит о том, что именно вот таких людей Бог вызволяет и использует. 보통 사람들은 다윗의 왕과는 부러워합니다. Обычно люди, может быть, завидуют как раз царскому дому Давида. 근데 다윗이 견딘 그 고난의 А вот 들판은 это 거절해요. царскому 그건 싫어요. трону, извините, да, но они не хотят вот этого поля запустелого, где пас овец Давид. Им это не нравится. 기독교 안에 유명한 표어가 하나 있어요. Вот есть знаменитый вот какой лозунг в христианстве, да? No cross, no Если crown. нет креста, то не будет и короны, венца, то есть. 고난 후의 영광이에요. То есть после скорби будет слава. 그리스도인을 하나님이 높여 주실 때는요. Когда христиан сам Бог возвышает, 철저하게 낮춘 다음에 это после того, как четко он сначала смирит 그 его. 낮아진 마음을 들어서 하나님 일에 Да. 쓰임을 И 받고 Бог 가는 거예요. использует это смиренное сердце, а потом уже Бог использует. 다윗은 들판에서 철저하게 낮아졌던 거고 А именно поле, да, вот Давид четко он смирил себя, 거기서 하나님과 깊은 관계를 맺어갔던 и он там 거예요. завязал очень близкие отношения с Богом. 그래서 다윗의 처음 길의 기초가 바로 겸손의 길이었던 Поэтому 거고 основа или база первого пути Давида это было 자, смирение. 외로운 들판에서 다윗은 Вот в этом одиноком поле Давид, 부모님도 멀리 있고 형제들도 Да. 다 멀리 있어요. во-первых, родители очень далеко, и братья очень далеко 의지할 находились. 사람이 아무도 На 없어요. кого полагаться было? Не на кого 그래서 두 было. 번째로 다윗의 처음 길은요. Поэтому первый путь Давида, 그 안에 그럼에도 불구하고 하나님 중심의 마음이 있었다는 что 거예요. несмотря на все это, все равно в сердце Давида был сам Бог. 다윗이 어떤 심장을 가졌느냐 우리에게 보여주는 게 있어요. Вот когда Давид показал нам, да, какое сердце у него было. 골리앗 앞에서 그가 낸 용기를 한번 보세요. Вот посмотрите, с какой смелостью он предстал перед Голиафом. 사무엘상 17장. 1 Царств, 17 глава, 사무엘상 17장 45절. 45 стих. 1 Царств, 17 глава, 45 стих. Страница 310. 45 стих. Читаем.
А Давид отвечал филистимлянину: «Ты идешь против меня с мечом и копьем и щитом, а я иду против тебя во имя Господа Саваофа, Бога войск израильских, которые ты поносил». 요게 저는 다윗의 심장을 꺼내서 우리에게 보여줬다고 Вот я 생각합니다. считаю, что Давид как бы вынул свое сердце и показал нам, что у него там. 골리앗에게 너는 칼과 단창으로 내게 나오는데 Вот Голиаф, он говорит: «Ты идешь против меня с мечом, копьем и 자, щитом, 나는 만군의 여호와의 이름으로 а я иду против тебя во имя Господа 네가 모욕하는 Саваофа». 이스라엘의 하나님의 이름으로 너한테 간다는 То 거예요. И во имя Бога, которого ты поносишь, я вот иду, говорит. 다윗이 불타올랐던 거죠. Конечно, горел огнем как раз Давид. 하나님을 모욕하는 골리앗을 두고 견딜 수가 Он 없었어요. не мог просто вот терпеть смотреть на этого Голиафа, который 자, поносил имя Бога 여기서 его. 주목해야 될 것. На что обратить внимание здесь? 다윗이 Вот, 내가 너를 이기겠다 이렇게 말하지 вот 않습니다. смотрите, Давид тут не говорит: «Я одержу победу сейчас над тобой», да? 내가 이기고 지는 것은 두 번째 문제예요. Это второй вопрос был для Давида. Я одержу победу, либо потерплю 그의 поражение. 첫 번째 문제는 뭐예요? Первая его проблема в чем заключалась? 하나님의 이름이 모욕당하는 것을 나는 견딜 수가 Я 없다는 не 거잖아요. могу вытерпеть, как ты издеваешься над именем Бога моего. 그래서 우리 처음 길이요. Поэтому наш первый путь 내 всегда, 성공보다 чем- 하나님의 영광을 구하는 길이어야 됩니다. этот путь, чем мой успех искать на этом пути, я должен искать славы Божией. 나의 유익보다는 하나님의 뜻을 구하는 길이어야 되는 На 겁니다. этом пути я ищу пользу нисколько не для себя, а ищу воли Божией. 내 계획보다는 하나님의 이름이 드러나는 길이어야 되는 То есть на 거예요. этом пути я смотрю не на свои планы, да, прежде всего я ищу имя Бога. 신앙이 무너질 때에 Я хочу, чтобы имя Бога выделилось. 가장 먼저 사라지는 것들이 뭘까요? Вот когда мы теряем веру, прежде всего, что исчезает? 하나님이 когда вера 인생의 падает. 목적이 아니고 인생의 수단이 돼버리는 То есть 거예요. получается, что Бог в нашей жизни является не целью, а является средством. 하나님을 섬기는 것이 아니라 하나님을 이용합니다. То есть вместо того, чтобы служить Богу, мы используем для себя Бога. 근데 다윗의 처음 마음은 달랐던 Но вот 거예요. первое сердце Давида отличалось. 그리고 И 사자와 곰이 также он боролся с львами, 양들을 медведями, 빼앗아 가려고 할 때도 да, когда, чтобы овцы его не стали добычей. 어린 다윗이 하나님 의지하고 Это 이겼잖아요. маленький считает Давида. Он полагался на Бога и побеждал этих зверей хищных. 골리앗을 이기기 전에 И до того, как победить Голиафа, 삶의 여러 가지 경험들이 있었던 уже был 거예요. у него какой-то своеообразный жизненный опыт. 하나님 да? 이름과 하나님의 영광을 드높일 때에 И когда возвышается имя Господа и слава Его, 하나님의 능력이 함께 하신다는 걸 그는 배웠던 겁니다. вот сила Бога, да, будет с ним. Вот этому он научился. 잘 배웠기 Он 때문에 хорошо научился этому. 며칠 동안 이스라엘 군대를 회방하는데도 아무도 나서지 И 않았잖아요. когда несколько дней этот Голиаф, да, он издевался над Израилем, над Богом, никто не шевельнулся 근데 тогда. 다윗만이 용감하게 И 나서잖아요. только Давида, он смело выступает. 그 마음이 견딜 수가 없었던 거예요. То есть его 하나님을 сердце 모욕하는 не 거를. могло терпеть, как он издевается над Богом. 너는 칼과 단창으로 나온다는 И он 거예요. говорит, что ты вот с мечом и щитом идешь. 여기 47절에 И 보면은요. в 47 стихе, 여호와의 구원하심이 칼과 창에 있지 않다. что спасение Господне не в мече и не в щите, 전쟁은 여호와께 속한 것이다 그 말이에요. что война, она принадлежит Богу. 어떤 전쟁도 하나님께 속한 겁니다. 하나님이 결정하는 거예요. Любая война, в любой войне решает сам Господь. 어떤 칼과 어떤 창으로 나가느냐가 지금 중요한 게 И очень 아니거든요. важно, да, не с каким мечом или с каким щитом ты сейчас выходишь. 전쟁은 하나님께 속한 것이다. Помните о том, что война принадлежит Богу. 하나님의 나라의 완성을 위해서 Для того, чтобы завершилось Царство Божие, 이 세상의 크고 작은 전쟁들은 в 계속될 겁니다. этом мире будут бесконечные эти войны, большие или малые. 누가 강하고 누가 약하냐, Кто сильный, кто слабый, 누가 승리하느냐, 누가 패배하느냐, кто одержит победу или поражение. 사람들은 여기에 주목해요. Люди на это обращают внимание. 근데 우리가 주목할 건 그게 아니에요. Но мы не на это должны обращать внимание. 이런 과정들을 거쳐서 하나님의 나라가 마침내 오겠구나, Через все эти 세워지겠구나. процессы, в конце концов, установится Царство Божие. 그 하나님께 감사하고 그 하나님을 찬양하는 것이 돼야 돼요. Что история движется к этому. Я славлю Бога, я благодарю за это Бога. 그런데 그리스도인들이 Но когда христиане, 누가 이기냐, 지냐, кто победит, кто 여기만 관심이 있어요. будет поражен, только на это обращают внимание. 하나님이 실종돼 버렸네. А Бог исчез. 그건 믿음 아닙니다, 여러분. О какой вере можно говорить тогда? 덜 중요한 거, 누가 Мы 이기냐가 덜 держимся 중요한 за 거예요. более
за менее важное. Кто 하나님의 победит? 나라가 세워질 것이다. Помните о том, что в итоге все равно Царство Божие 이 땅에 하나님 установится. 나라가 세워지는 것이 역사의 끝입니다. Когда установится Царство Божие на этой земле, это означает конец истории. 강물이 바다를 향해서 가는 Как 것처럼 воды в реках, когда они попадают в море. 세상에 일어나는 모든 일은 Поэтому все, что происходит в этом мире, 하나님의 나라를 향해서 흘러가고 있는 они 거예요. текут в сторону Царства Божьего. 우리는 그러니까 뭐 해야 돼요? Поэтому что мы должны делать? 아멘, 주 예수여 Сказать: 오시옵소서. аминь, ей, гряди, Господь, скоро. 그 на라가 속히 임하도록. Чтобы быстрее это Царство пришло. 여러분 주의 기도하죠. Вот вы же молитесь, молитва Господня. 주의 Отче 기도 наш. 뭐라고 얘기해요? Что вы там 처음에 говорите в начале? 하늘에 계신 우리 아버지요. Отче наш, 아버지 이름이 땅에서와 같이 сущий на небесах, 높임을 받고 да будет 나라의 имя Твое, 임하옵시며 да придет Царствие Твое, говорим. 나라가 임하라고 해놓고 나서 Сами 하나님 나라에 대해서 говорим, 관심도 없어요. Царство Небесное да придет, а равнодушны к этому. 이게 얼마나 중요한 기도인데요. А ведь 하나님 나라가 이 땅에 очень это 임한다. важно молитва, что придет Царствие Твое на 이건 эту землю. 역사의 정확한 방향과 목적지를 우리한테 가르치고 있는데 Это же указывает на четкое направление истории и конечный пункт 눈앞에 있는 назначения. 것만 보고 있는 거예요. А когда мы видим только то, что перед глазами, 독수리는 하늘의 왕입니다. вот является, что король неба или царь неба – это орел. 욥기 38장에요. В 38 главе Иова. 독수리는 그 что 눈이 멀리 Орлы, 보며 они далеко-далеко смотрят глаза их, 그리스도에 있는 да? 눈은 어디까지 보는 거예요? А христиан глаза докуда должны 역사의 смотреть? 끝까지 До конца истории. 천년 왕국 하나님의 나라까지 보는 도 거예요. 새하늘과 тысячелетнего 첫 땅까지. Царство, до Царства Божия, до нового неба, новой земли. 근데 멀리 안 보고 땅끝만 보고 있어. 땅만 А 쳐다보면 когда 어떡해요? вместо того, чтобы далеко смотреть, он смотрит только на эту землю, что 땅을 будет? 쳐다보니까 땅의 것만을 구하는 거예요. Когда смотрим 땅에다 только 보물 쌓아두는 거예요. На землю, поэтому собираем сокровища только на этой земле, ищем земного постоянно. 우리는 땅만 쳐다보는 눈이었습니다. То у нас были когда глаза, да, мы смотрели только на земное. 구원받으면 А уже после получения 이제 하늘도 спасения 바라봐요. мы должны взирать также на небо, на 성경에 горы. 계시던 역사의 끝까지 영원한 세상까지 바라보는 눈을 그리스도인이 가졌잖아요. Вот именно у христиан, как говорит Библия, да, именно такие глаза, которые до конца смотрят, до свершения всего. 땅에서 시선을 떼서 높이 들린 하늘을 보세요. То есть оторвите свой взор от этой земли, смотрите высоко на горне, на небо. 그렇게 하지 않는 한 하늘의 보물을 쌓아둘 수가 없는 거예요. Пока мы этого не сделаем, мы не сможем собирать 우리는 сокровища на 땅의 небе. 보물을 쌓아두기 위해서 하나님의 자녀가 된 게 아니잖아요. Мы же не стали детьми Божьими, чтобы собирать сокровища на этой земле. 그리스도인들이 어찌해서 땅에서 잘 되는 것만 생각하냐고요. Отчего же христиане только думают о процветании на этой земле? 우리는 아니라고 말하지 마세요. Давайте не будем говорить, что нет, нет, мы не такие. 대체적으로 그런 우리는 정확하게 성경을 알고 있지만 Как правило, да, мы хорошо знаем Библию, но 내 삶에도 땅의 것들이 점점 더 많이 когда... 스며들어오고 많은 곳을 차지하고 있는 거 아니에요? А может быть, оглянуться и посмотреть, прийти к выводу, что в моей жизни я тоже все собираю только земное, 자, ищем всего этого. 다윗의 처음 길은요. Итак, первый путь Давида. 세 번째로 하나님을 Третье. 사모하는 마음이었어요. Когда Господь, то есть Давид имел такое сердце, он всегда стремился к Богу. 다윗이 이 땅에 살았을 때 어떻게 하나님을 사모했을까? Когда Давид жил на этой земле, как он стремился к 한 Богу? 곳만 찾아봅시다. Найдем только одно место. 시편 26편. 26-й псалом. Псалом 26, 시편 26편 4절. 4 стих. 26-й псалом, стих 4. Читаем. «Одного просил я у Господа, того только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его». 자, 내가 살아 있을 때에 Когда я жив, 하나님의 집에 거한다 그랬죠. я хочу пребывать в доме Господнем 거기서 여호와의 아름다움을 앙망한다 그랬습니다. и созерцать красоту Господню. 여러분, 다윗 당시에는 성전을 하나님의 집이라고 했습니다. Во времена Давида вот храм считался домом Божьим, так? 예수님이 오셨을 때는 А когда Иисус пришел, 예수님이 자기가 성전이라고 он уже 했습니다. про себя говорил, что он является храмом. 그래서 하나님을 만나려면 예수님을 접촉해야만 됐던 И 거예요. поэтому, чтобы встретиться с Богом, нужно было только соприкоснуться с Иисусом. 예수님이 구속을 완성하시고 Когда Иисус 부활 совершил 성천하셨습니다. искупление, воскрес и вознесся, 이제 Теперь- 어디가 여호와의 집입니까? а теперь где Дом Господень у нас? 오순절 성령이 임하시고 Когда Дух Святой пришел в день Пятидесятницы, 세상에 없던 교회가 생겼습니다. и вот теперь церковь возникла, чего раньше не было
на этой земле. 교회가 하나님의 집이에요. Теперь церковь является Домом 그래서 Божьим. 고린도전서 3장에 너희가 하나님의 성전인 것과 Поэтому 1 Коринфянам 3 главе, разве вы не знаете, что вы храм 너희 가운데 Божий, 하나님의 성령이 거하시는 것을 알지 и 못하느냐? Дух Божий живет в вас? 우리 시대의 성전은요, 교회입니다, Поэтому в 교회. наше время храмом является 뭐 церковь. 무슨 이러저러한 이름으로 그 등록된 교회를 얘기하는 것이 Я не имею в 아니고 виду церковь, там, которая зарегистрирована под таким-то названием Министерства юстиции, 참으로 거듭난 사람들의 구별된 무리를 얘기하는 а 거예요. имеется в виду вот именно Божий народ, отделенный, рожденный свыше. 이 땅에서 교회는 Поэтому на этой земле церковь, 교회의 지체들 대부분이 거듭난 사람들로 이루어지는 то есть она 겁니다. состоит из членов церкви, в основном рожденных свыше. 어떤 이름으로 등록이 됐고 어떤 이름을 가졌느냐, 어떤 교단이냐 이런 것은 덜 중요한 문제, 덜 Это менее 중요한 важный 문제. вопрос, да какое название у этой церкви, зарегистрирован или нет, к какой 이거는 конфессии 그런 относится. 것들은 사람들이 Это все 만들어낸 거예요. люди придумали названия, деноминации всякие. 성경 어디에 교단 где 교파가 있겠어요? В Библии написано конфессии. 거듭난 사람들의 구별된 무리입니다. Нет, эта церковь состоит из людей, рожденных свыше. 무슨 교회라고 이름 안 붙여도 돼요. Не обязательно какое-то название давать, пока не потребуется от 왜? государства. 자석과 같아서 Потому что как вот магнит, да, 거듭난 사람들은 서로 이렇게 Да. 붙어요. рожденные 서로 люди, да, 뭉치게 돼 있어요, они 하나로. прилипают друг к другу вот в одной 한 사람 связке. 구원 받잖아요. Вот один получает спасение, 그럼 어디로 가서 붙어요? куда он прилепляется? 구별된 사람들 쪽으로 가서 붙게 돼 있어요, К 이게. отделенным людям уже будет 뭘, прилепляться. 우리 교회에 나오세요, 마세요 그런 얘기 할 필요도 И не 없어요. надо даже говорить, приходите в нашу церковь, не приходите там. 왜? 구원받은 새 생명은 Потому что если зародилась новая жизнь, спасенная, 하나님을 찾아요. она будет искать Бога. 근데 Но 교회 가운데 거듭난 사람들 가운데 하나님 계신 걸 아니까 교회 가운데로 인도될 수밖에 없는 거예요. и поэтому именно Бог находится среди рожденных свыше людей, ничего не остается, как приглашать его в 이게 церковь. 거듭난 사람의 본성입니다. Вот эта вот натура, рожденная свыше 나 человека. 구원받았습니다 하고 아무리 손 들어도요. И как бы он руку не поднимал, что я получил спасение, 그 새로운 본성을 가지고 но имея уже новую натуру, 거듭난 да, 사람들에게로 가서 붙지 못하면 если он так и не сможет прийти к рожденным свыше людям и прилепиться к ним, 거듭난 사람 아닙니다, 여러분. тогда он не рожденный свыше. 거듭난 사람 아닌 게 틀림없어요. Это точно он не спасенный. 그래서 하나님을 사모하는 마음을 И 가졌습니다. поэтому у него было стремление. 그러니까 왕의 любовь 자리보다 к Богу. 왕의 자리보다 다윗이 더 귀하게 여겼던 것은 Чем царское место вот больше ценил Давид, 하나님이 함께 해주시는 거예요. чтобы 함께 해주시는 거. Бог был всегда с ним. 그래서 왕이 돼서도 유일한 관심이 권력이 아니에요. То есть 어떻게 даже- 왕의 자리를 계속할 것인가 이게 아니에요. Став царем, он не переживал за то, вот как же мне удержать эту царскую власть, он не об этом думал. 어떻게 하면 하나님과 함께 있을까? А как бы вместе с Богом всегда быть? 그래서 Ходить 하나님을 пред ним. 사랑하는 신앙입니다. То есть это вера была, когда он любил этого, 그래서 любил 하나님만 Бога 높이는 거죠. и возвышал только его. 그 다음에 다윗의 네 번째로 처음 길은요. И четвертый, вот этот первый путь Давида, чем был характерен? 광야에서 다듬어진 길이에요. Этот 광야에서. путь был, да, отшлифованный именно пустыне. 고난 속에서 정금이 되어서 나온 거거든요. То есть он среди скорби стал чистым золотом вышел. 욥이 말하잖아요. Иов, помните, как он 나의 говорил? 가는 길을 오직 그가 아시나니 Но он знает путь мой. 그가 나를 단련하신 후에는 내가 야. 정금같이 나으리라. Пусть испытает меня, я выйду, как чистое золото. 어떤 사람의 신앙이 참 순수하고 Вот веру- 본받을 만하다. У кого-то вера такая чистая, действительно стоит брать пример с него. 커튼을 걷고 그 뒤를 한번 봐보세요. Но вот когда вот задернете занавеску, да, посмотрите, что за ней. 고난 가운데 걸어온 Да. 길이 있을 거예요. Наверняка есть путь, да, как будь скорби у него там был. 다윗은 광야에서 다듬어졌어요. Вот именно пустыне Давид отшлифовал свою веру. 광야에 버려진 것처럼 보였지요. И казалось, что он был брошен, да, был одиноким в этой пустыне. 근데 그 광야에서 하나님은 Но именно в этой пустыне Бог, 다윗을 다듬어 가셨던 он 거예요. работал с Давидом, он шлифовал его. 풍요한 곳에서는 결코 알 수 없었던 것들을 А 알게 вот- 된 거고 То есть он узнал то, чего бы никогда не узнал в том месте, где есть изобилие 메마른 всего. 광야 속에서 Именно в сухой пустыне, находясь, 하나님과 함께하고 하나님의 그 깊이를 체험해 갔던 겁니다. он испытал Бога, он испытал на себя всю глубину Бога. 그래서 처음 길은 형통한 길이 И 아니었어요. поэтому первый путь не был путем успеха. 절대적으로 하나님만 의지하도록 하는 광야의 Это 길이었다는 был 겁니다. путь пустыни, когда было абсолютно доверие только Богу. 우리 각 사람이 구원받고 교회 가운데서 함께 신앙생활에 나가지만은 Вот каждый из нас вроде получил спасение, вместе живем духовной жизнью.
각 사람이 놓여 있는 환경은 다를 수가 있어요. Но у каждого человека могут быть свои обстоятельства и ситуации, они могут 형통의 길을 걷는 отличаться. 사람도 있지만 Кто-то, может, идет по успешному пути, 광야의 길을 걷고 있는 사람도 а 있어요. кто-то, может быть, сейчас идет по пути 너희 пустыни. 중에 고난당한 자가 있느냐? Зло стражит ли кто из вас? 이렇게 Да? 물어요. Вот там 고난당한 자가 Бог 있느냐? спросит, да? 사람들은 고난당한 자를 무시할 수 있는데 А люди могут, может быть, могут игнорировать тех людей, которые идут путем скорби 교회 сейчас. 안에 있는데 고난받는 사람은요, 자세히 주위에서 끝까지 지켜보라는 거예요. Но нужно внимательно наблюдать за этим человеком, который находится в церкви и идет по пути скорби 하나님이 그 сейчас. 사람을 어떻게 세우시는지 Вот как Бог его потом поставит. 그걸 배워야 됩니다. Наверное, стоит поучиться этому. 그래서 광야의 길은요, Поэтому путь пустыни, 하나님으로부터 다듬어지는 길이었던 это был 거고, путь, когда Бог работал, 이스라엘이 отшлифовывал. 광야 40년을 통과했어요. Когда Израиль 40 лет прошел через пустыню, 물론 1차적으로 징계지요. в первую очередь, конечно, было наказанием 근데 Божьим. 하나님 백성에게는 징계도 사랑이고 은혜입니다, Но 여러분. в то же время для Божьего народа наказание – это своеобразная любовь и благодать. 그 광야 40년 동안에 하나님을 직접 경험하게 했어요. То есть в течение 40 лет пустыни Бог сделал так, чтобы этот народ испытал на себе 유월절을 Бога. 경험했고 Когда пасхальную ночь 홍해의 기적을 пережили, 통과해가지고 광야까지 나왔음에도 когда 불구하고 через это чудо, когда перешли Красное море, они оказались в пустыне, 사흘길을 가지 Да. 못해서 먹을 것이 없다, не 마실 прошло 것이 и 없다고 3 дня, они 불평불만하잖아요. стали жаловаться, роптать, что нечего пить, нечего есть. 그래서 40년을 광야에서 지내게 Поэтому 하시는데 Бог допустил, чтобы они 40 лет бродили по пустыне. 아침에는 춥고 Утром холодно, 저녁에도 и 춥고 вечером бывает холодно, 낮에는 덥고 днем зной, 먹을 것도 없고 нечего есть 그늘도 нормально, 없고. нет тени, 물도 없고 воды 먹을 нет, 식량도 없고 нет питания, продуктов. 뒤에는 아말렉이 쫓아오고 Амаликитяне гонятся за ними сзади. 정갈과 뱀에게 물릴 수도 있고 Скорпионы, змеи кусают. 뭐 하루라도 견디겠습니까? 그런 Ну, вот 곳에서 вы бы жили, вот один день выдержали бы так, 40년 а то они 40 лет выдержали. 40년을 통과하게 했어요. И Бог допустил, чтобы они 40 лет прошли. 요즘은 인터넷으로 광야가 어떤 곳인지 얼마든지 볼 수 있거든요. Сейчас по интернету сколько угодно можно посмотреть, что из себя представляет пустыня, да? 1시간도 있기 싫은 곳이 한 Это 시간도 такое 있기 место, 싫은 где 곳. бы час бы 거기서 там 어떻게 살아요? не хотелось бы там оставаться, как там вообще 근데 жить? 40년 동안 어때요? Но 40 лет, представьте, да? 신발이 닳지도 Но 않았고 тем не менее у них обувь не ветшала, 옷이 헤어지지도 않았고 одежда не износилась. 항상 да? 마실 것을 반석에서 То 나는 есть 물을 Бог 먹게 всегда 했고 давал воду из скалы, 만나를 먹게 했고 и ванну давал им небесную. 자, 거기 한번 찾아볼까요? Давайте найдем это 신명기 место. 8장 Второзаконие, 8 глава. Второзаконие, глава 8. Страница 198 пока. 신명기 8장 8 глава Второзакония и стихи 2절 3절입니다. 2 и 3. Давайте вместе читать. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь, Бог твой, по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манною, которой не знал ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек». 결국 아무것도 부족함이 없었다는 얘기죠. В итоге ни в чем не испытывали 그래서 недостатка. 광야의 길을 걷게 하신 것을 잊지 말라, 기억하라. И поэтому помни, не забывай о том пути, по которому ты шел по 어떤 пустыне. 길을 통과해 왔는지 기억하라는 거죠. Помни, через какой путь ты прошел. 하나님은 네 마음이 어떠한지 시험했다. То есть Бог испытывал, хотел испытать сердце ваше. 그리고 너를 낮추기 위해서다. И для того, чтобы смирить тебя. 그리고 사람이 빵으로만 사는 것이 아니고 하나님 말씀으로 산다는 것을 실제로 배우도록 하기 위해서다. Чтобы реально научились они, что не одним хлебом живет человек, но Словом Божьим. 이 40년 동안의 4절에 보면은요. И в 4 стихе мы видим, что в течение этих 40 옷이 лет 헤어지지 않았다. одежда не 발도 부르트지 ветшала 않았다. на тебе, и нога твоя не пухла. Вот уже 40 лет. 이건 기적 아니에요. Разве это не чудо? 하나님은 이 길을 걷게 하시면서 То есть Бог, допуская идти по этому пути, 이스라엘 백성들을 다듬어 하나님의 백성으로 다듬어 가셨던 거예요. Бог работал над этим народом, чтобы он стал Божьим народом. 한 사람이 구원을 받으면 Когда один получает спасение, 한 사람 그 사람을 내버려 두시는 것이 아닙니다. Бог же не оставляет его, да, не пускает на 마음의 самотек.
구원의 기쁨을 주시고 평안함을 주시고 Он дает сердцу ему радость от спасения, мир дает. 일반적으로 머지않아서 어려움 가운데 들어갈 수 있어요. И, как правило, не проходит много времени, да, он может уже встретиться с трудностями. 광야의 길을 걸어갑니다. Значит, он идет по пути пустыни. 하나님의 사람으로 점점 Для 다듬어 того, 가시는 거예요. чтобы 다듬어 가시는 работать 거예요. над этим человеком, чтобы в итоге он стал Божьим человеком. 그리고 отшлифовывает. 마침내 И в итоге, в конце, 온전해져서 가나안 땅으로 들어가는 чтобы этот 거예요. человек стал совершенным и попал в ханаанскую 이건 землю. 이스라엘의 길이지만은 Это был путь Израиля. 이건 하나님의 백성인 우리에게도 그대로 Но 해당됩니다. как и есть, это относится также к нам, Божьему народу. 이 세상도 그렇고 Это будет с этим миром. 이 악한 세상에 사는 그리스도인들도 Также христиане, которые живут в этом нечестивом мире, 모든 일이 형통하기보다는 чем был успех во всем, 어려움이 더 커져갈 수 있다는 것을 будет 기대하시기 все 바랍니다. больше трудностей. Давайте жить в таком ожидании. 그래도 Не 두려워하지 обольщаемся. 마세요. Но тем не менее не будем бояться. 우리는 Мы, 말씀이 있고 у нас есть Слово. 그 말씀을 따라가면 되고 Главное идти по этому Слову. 견딜 수 있는, 이길 수 있는 힘도 주셔요. И Бог дает нам силу все это выдержать, победить. 하나님이 약속했잖아요. Ведь Бог же обещал нам, 감당할 만큼 시험을 주시겠다고 что я 했고 вам дам столько испытаний, с чем вы можете справиться. 도저히 감당 못할 А 때는 если уже не сможете справиться, 제3의 길, 피할 길을 дает 주시겠다고 третий путь, 했잖아요. путь облегчения. 우리는 약속의 사람입니다. Мы живем в этом обещании 어떤 Божьем. 광야가 펼쳐져도 문제될 게 Поэтому 없어요. какая бы пустыня не открылась передо мной, проблем не будет. 그래서 믿음으로 사는 거예요. 그게 Поэтому 믿음으로 사는 거예요. вот что означает жить верою. 그래서 뭐 형통한 어떤 것을 주시면 Если будет что-то успешное, Бог даст, 하나님께 감사하고 благодарим 기뻐하고. Бога, радуемся. 근데 성경에 뭐라 Но 그랬어요? Библия все же говорит о чем? 기뻐하되 Радуйтесь, 너무 기뻐하지 말라 но 그랬어요. слишком не радуйтесь. 슬픈 일이 있어요. Будет и печаль. 슬퍼하되 Печальтесь, 너무 но 슬퍼하지 말라 также 그랬어요. сильно не печальтесь. 왜? Почему? 슬픔만 지속되는 인생도 없고 기쁨만 지속되는 인생도 없어요. Потому что нет такой жизни, чтобы только радость была или только печаль была постоянно. Да? Они будут перемешаться. 인생의 길을 하나님이 정하셨기 때문에 Жизненный путь наш Бог определил. 사람은 반응해야 됩니다. А человек должен реагировать на это. 순종으로 반응했을 И 때는 когда будем реагировать, да, вот этим послушанием Ему, 여호사밧처럼 다윗처럼 그 길을 가게 и 되는 тогда, 거예요. как Давид, как Иосафат, пойдем этим путем. 그리고 왕이 된 다음에도 다윗은 И Давид, уже став царем, 하나님께 엎드립니다. он как бы падал всегда 그러니까 перед Богом, 처음 ниц. 길이라는 거는 형통했는데도 하나님 앞에서 엎드리고 있는 거예요. То есть, получается, первый путь, когда он претерпевал какие-то успехи, да, но как бы он всегда пал ниц перед Богом. Ну, это буквально. 하나님 앞에서 자기를 크게 보지 않는 마음이에요. Это такое сердце, когда он не считал себя каким-то великим перед Богом. 이게 처음 길이잖아요. Это вот тоже относится к первому пути. 어느 나라 대통령은 Вот президент какой-то страны, 자기가 최고여가지고 он бы считал себя самым 세상이 лучшим 자기 마음대로 될 줄 알아요. и думал, что миром он будет править так, как он хочет. Так? 그분도 처음에는 그러지 않았을 것 Но ведь 같아요. этот человек с самого начала не был 근데 таким. 지금은 자기를 굉장히 크게 Но 여겨요. сейчас он считает себя великим, 큰 화를 выдающимся. 만나게 될 거예요. 그렇게 И, наверное, если 살다가 будет так и дальше так жить, его ожидает большое горе. 오해할까 봐서 Как бы вы не так поняли, 저기 это 멀리 тот, который живет 아메리카에 있는 за океаном. 어떤 왕을 Ну, о 얘기합니다. каком-то президенте мы говорим. 뭐 하나님 믿는다고 하는데 지 맘대로 해요 뭐든지. Хотя он говорит, что он верует в Бога, но поступает так, как он хочет, мы заметили. 다른 민족이 혹은 자기 когда- 백성이 고난을 받는지 안 받는지 전혀 관심 Его 없어요. абсолютно не интересует, когда другой народ страдает, его народ страдает. 자 어찌됐든 Во всяком случае. 어찌됐든 자기가 잘 되었을 때도 Когда у него все было хорошо, 자기를 크게 보지 않는 것 он не считал себя каким-то великим, не возвышал себя, 이건 Давид. А 지혜입니다. в этом мудрость 내가 человека. 이렇게 높은 곳에 온 것은 Вот то, что я достиг вот этих высот своей жизни, 내가 이렇게 형통한 것은 и то, что я преуспеваю сейчас, 나의 능력이 아니고 это нет здесь моей силы, 하나님의 은혜가 내게 임했기 а Божья 때문입니다. благодать пришла ко 이게 мне. 진짜 그리스도인의 마음이에요. Вот такое сердце должно быть у настоящих христианин. 바울이 뭐 얼마나 파울, 하나님에 대해서 잘 알아요. Апостол Павел сколько много знал о 여러 Боге. да? 계시를 받은 것이 지극히 크다고 했잖아요. Он считал, что он так великие вот эти откровения получал от 근데 Бога. 고린도전서 15장에서 자신에 대해서 В 얘기를 1 합니다. Коринфянам 15 главе он говорит о себе.
나의 나 된 것은 И то, что я стал таким 오직 сейчас, 하나님의 은혜로 된 только 것이다. по благодати 내가 Божией. 똑똑해서 된 것이 아니다고 И он 얘기하잖아. говорит, что не то, что я такой умный стал 이게 하나님 таким. 사람들에게서 발견되는 마음이거든요. Вот такое сердце, которое мы можем обнаруживать у Божьих людей. 여러분 사람들에게 이끌리지 마세요. Поэтому пусть люди не влекут нас за собой, да? 어떤 목사나 어떤 Какой-то 설교자가 설교를 пастор, 아주 멋지게 проповедующий, там, замечательно 아주 проповедует, 잘하더라도요. замечательно как бы не 성경을 проповедовал. 아주 잘 알더라도요. Пусть он очень хорошо знает Писание, 여러분 но вы, 그 사람에게 개인 사람에게 이끌리지 마세요. пусть этот человек лично, да, не влечет вас за собой, да, не будем 하나님께로 влеком. 시선을 돌리지. Обратите 하나님께로. взор свой лучше на Бога, 그 배후에 하나님이 계신다는 потому 거. что, чтобы знать, что за ним всегда есть Бог. 우리가 설교할 때 성경에 대해서 가르칠 때 말하는 것들이 전부 다 어디서 온 거예요? Вот все слова, когда мы учим вас Писанию, когда говорим во время проповеди, откуда эти слова все? 개인의 지혜로 된 것이 Это же 아니잖아요. не с помощью нашей личной мудрости 성경과 какой-то. 하나님의 은혜로 된 것인데 Все это благодаря Библии, благодаря Божьей благодати. 자기를 높일 이유가 어디가 있어요? Абсолютно тут нет причины возвышать себя. 그래서 Да? 그래, 지혜로운 사람은 Поэтому мудрый человек, 자신을 말씀 뒤로 감추는 거예요. он себя скрывает за Словом, 말씀과 하나님을 높이는 거예요. возвышает Слово и Бога. 이 사람이 하나님의 Вот 사람입니다. этот человек Божий человек. 조금도 한 걸음도 하나님 앞에 서서는 안 되는 것이 맞아요. То есть получается, что вот абсолютно он не должен возвышать себя перед Богом. Это будет правильно. 다윗이 Вот. 형통한 뒤에도 그렇게 했다 그 Даже 말입니다. после успеха, да, своего, Давид всегда поступал так. 하나님 앞에서 자기를 크게 보지 않는다. Он никогда не возвышал себя перед Богом. 교만은 처음 길을 잃어버린 사람이에요. А вот это, когда 교만은 гордые люди, это те, которые забыли первые пути. 처음 은혜를 기억하지 못하는 Которые, 사람입니다. это те, которые не помнят о первой 그래서 благодати. 항상 우리는 Поэтому всегда мы 지금 여기까지 온 것은 하나님의 은혜입니다. должны помнить, что до сих пор, как мы пришли сюда, да, как бы, какие есть, это все по благодати 이런 Божией. 마음이 살아 있어야 됩니다. И нужно, чтобы вот это сердце, вот этот настрой был жив. 다윗의 처음 길이라고 얘기를 했던 거는 И то, что написано, что о первых путях Давида, 인생 후반에 конечно, это о чем говорит, что во второй половине своей жизни, 밧세바와 문제를 일으켰잖아요. из-за вот этой проблемы с Версавией, 우리아를 죽였지요. когда пришлось убить Урию, 그리고 인구 조사를 할 때도 자기를 и 드러내잖아요. когда он совершил перепись населения, он себя ведь возвысил, Давид. 성경은 처음이라는 말을 강조하는데 И когда Библия вот подчеркивает слово «первые пути», да, 처음 길을 강조하는 이유가 а 뭘까요? почему подчеркивается именно первые пути Давида? 우리 역시도 하나님의 은혜에 익숙해지고 삶이 풍요로워질 То же 때에 самое, когда мы уже привыкли к Божьей благодати, когда мы довольствуемся всем в этой жизни, все есть. 처음 길에서는 안전할 수 있지만 На первом пути мы можем быть в безопасности, да? 나중 길에서는 А вот 넘어집니다. на втором пути мы можем и упасть. 사람이 풍요로워지고 모든 것이 Да. 잘 될 때는요. Когда человек преуспевает во всем, все у него есть, 경계심을 늦추게 돼 если он 있어요. теряет вот это вот, знаете, бодрствование. 여기 보세요. 여호사밧이요. А вот смотрите, здесь Иосафат. 18장에 보면은요. В 18 모든 главе 것이 이제 극히 풍요로워졌어요. все уже у него есть, у него все прям крайне у него довольствие, все, изобилие. 그 다음에 어떻게 해요? А затем, как он 18장 поступает. 1절 한번 읽어봅시다. Прочитаем первый стих 18 главы. 역대하 18장 1절. «И было у Иосафата много богатства и славы, и породнился он с Ахавом». 부귀와 영광이 아주 극에 달했어. 엄청나요. Много богатства и славы, там уже до крайности дошло все. 근데 아합으로 더불어서 Но 영혼했다. 사돈 맺었다. 그 말이에요. Породнился он с Ахавом, да, то есть они стали 자기 сватами. 아들과 아합의 딸을 결혼시켜요. То есть он своего сына женил на дочери Ахава. 자, 이거 맞아요, 틀려요? А это правильно было или неправильно? 우리는 일이 다 지나간 다음에 보니까 정확하게 Да? 판단할 수 Мы 있어요. четко можем дать уже суждение, поскольку все это было в прошлом, да? 요때 여호사밧은 방심했을 거예요. Но мне кажется, в это время, когда Иосафат уже растерял что-то, 그렇게 да? 마음에 하나님의 중심을 두고 살아갔는데 Просто до этого, да, он был очень внимательным, жил всегда Бог в его сердце. 엄청나게 И 부요해졌지요. когда сильно разбогател, 군대도 엄청나게 и 강성해졌지요. вот эта армия стала очень сильной его, да? 인간의 능력과 힘이 강해지니까 И когда человеческая сила, да, и способности, они стали укрепляться, 마음에서 하나님이 있을 자리가 좁아진 все 거예요. уже 좁아진 거. меньше места в сердце для 그러니까 Бога. 부주의했어요.
И он стал невнимательным. 그래서 아합하고 И вот 결혼했는데 он породнился с Ахавом. 아합은요? А ведь Ахав 성경에서 아주 악한 왕이에요. очень был нечестивым царем Библии. 아니 Да? 선한 왕이 악한 왕과 하나님을 Как это 따르지 않는 그 사람과 결혼을 사돈을 맺을 이유가 없었던 거예요. благочестивый царь, ну как он мог вступить в родство с этим нечестивым Агавом, что сына своего отдал за дочь Ахава? 신앙의 가장 큰 위기는요. Вы знаете, самая большая опасность в нашей вере, 실패할 때보다 성공했을 때 찾아오기 쉬워요. она приходит чаще не во время неудачи, а именно во время успеха. 처음 길에서 벗어나게 되는 Когда человек 겁니다. отходит от первого пути. 처음 길 잃으면요, 그 사람도 무너집니다. Когда теряется вот этот путь, да, и этот человек сам уже падает, рушится. 다윗은 들판에 있었어요. Когда Давид находился на поле, 후반에는요. а во второй части мы 왕궁 видим, 옥상에 있다가 он же 범죄하잖아요. на кровле вот этого царского дома, находясь, совершает преступление. 처음에는 자기 양을 들판에서 지켰어요. Вначале он пас овец в этом поле, да? 후반에는 자기 А во 마음도 못 второй части он 지켰어요. даже свое сердце не мог сохранить. 처음에는 하나님 위해서 싸웠어요. Вначале он за Бога сражался, 나중에는 자기 а 욕망에 потом 이끌려서 уже он 싸우잖아요. пошел по похоти своей плоти. 그래서 신앙의 가장 큰 위기는 실패가 Поэтому 아니라 самая опасность 무언가가 잘 되어 나갈 때입니다. нашей 항상. вере приходит не во время поражения и неудачи, а именно всегда, когда у нас все хорошо. 쉽게 А 얘기하면 если попроще сказать, 모임 장소가 없었어요. вот не было места для того, чтобы 주일마다 собираться, 여기저기 다니면서 когда 모임하고 воскресенье 말씀 듣고 했어요. везде арендовали, там и там, собирались. 그때는 마음이 가난해요. И тогда было нищее 그러니까 состояние 하나님을 향해서 сердца. 크게 부르짖어요. Поэтому сильно взывали Бога. 모임 장소 딱 И 생겼어요. когда приобрели уже место для собраний, 점점 느슨해져요. 이제. постепенно люди расслабляются. 처음에 그 간절했던 마음들 다 사라져 И вот 버려요. это вот искреннее сердце, которое было в начале, оно еще исчезает. 여기 여호사밧만 그런 거 아니고 Не только ведь 다윗만 그런 거 Иосафат 아니고 или Давид так поступили. 거의 모든 사람이 그래요. 거의 모든 사람. 예외 Большинство, 없이. все люди почти без исключения 그러니까 так 나도 поступают. 안전하다고 착각하지 Поэтому не 마세요. будем питать иллюзии, что нет, я в безопасности. 무언가 익숙해질 Вот 때에 когда к чему-то сильно привыкаем 그때는 уже, 주의할 때다는 거예요. это 주의할 때. время тогда, когда нужно, наоборот, прийти в себя 사람들과의 сейчас. 관계 속에서도 교회 안에서도 В 마찬가지예요. взаимоотношении с людьми, в церкви, там внутри. 그래서 에베소 교회도 Также церковь в Ефесе. 처음 사랑을 버렸다 Она 그랬잖아요. оставила первую любовь, прежнюю 많은 любовь. 것을 Да? 잘했지만 처음 사랑 버렸기 때문에 То есть там идет хвала, что во многом они преуспели, но они оставили 네가 первую 어디서 любовь. 떨어진 것을 생각하고 Поэтому 회개하고 вспомни. 처음 행위를 가지라. Откуда ты не спал, покайся и имей прежнюю любовь. 그래서 신앙의 진짜 위기가 뭐냐? Вот истинная опасность нашей вере, когда наступает? 실패가 아니에요. Не во время неудач. 실패할 때는 사실 하나님과 훨씬 더 가까워질 기회가 되는 Наоборот, 거고 когда вот неудачи, да, вот поражения, мы больше всего как раз взываем к Богу. 성공한 뒤에 처음 마음을 잊어버리는 겁니다. И именно после успеха мы забываем первое сердце. 하나님은 우리가 первоначальное. 얼마나 높이 올라갔느냐, 얼마나 신앙생활을 잘하느냐를 보는 게 아니고 Ведь Бог же не смотрит, насколько мы возвысились, да, либо как живем хорошо в духовной жизни или нет. 그 뭘 보실까요? На что будет смотреть Он, Бог? 여전히 하나님 앞에서 엎드려져 있느냐예요. На самом ли деле ты до сих пор сейчас сердце твое пало просто ниц перед Богом? 여전히 하나님께 구하고 있느냐예요. Все 구하고 так же ли 있느냐. ты взыскиваешь Бога, ищешь Его? 구하지 않는 건 실패한 А 겁니다. когда ты не ищешь, значит неудача уже пришла. 하나님이 다윗을 사랑한 것은 И то, что Бог возлюбил Давида, 능력이 뛰어나서도 아니고 Не от 인물이 того, 뛰어나서도 아니에요. что он такой способный был, что замечательная личность была. 처음 마음 때문이었어요. Вот из-за первого сердца возлюбил Бог. 하나님만 바라보던 그 마음을 위대하게 생각했던 То есть для 겁니다. Бога было вот это сердце выдающимся, когда он взирал только на Бога. 우리는 스스로에게도 물어야 돼요. Мы должны сами себя спросить поэтому. 나는 처음 사랑을 가지고 Вот 있는가? я сохранил свою прежнюю первую любовь. 나는 지금도 하나님께 엎드려 있는가? Сейчас мое сердце ниц пало перед Богом или нет. 역대하 17장 보십시다. 17 глава, возвращаемся к главному 여기 тексту. 7절에서 9절 내용을 쭉 보면은요. Если посмотреть с 7 по 9 стихи, 자, 왕이 된 지 3년째에 третий год царствования своего 그 방백하고 8절에 이사팟? 레위 사람들을 послал князей, левитов, там 그다음에 перечисляет, 제사장을 и священника. 보냈다. 8절 끝에 보냈다고 돼 В 있어요. конце 8 8절에 보냈다. написано, что он отправил их. 사람들을 Да? 레위인, 제사장, 방백들을 보낸 이유가 뭐예요? Для чего он послал их? Для чего этих вот князей, там, этих левитов и священников отправил? 9절에 보면은 Как в 9 стихе написано, 여호와의 율법책을 가지고 유다에서
И 가르치되 они учили в Иудее, имея с собой книгу закона Господня. 모든 성읍으로 다니면서 인민들, 백성들을 И обходили 가르쳤다. все 그랬어요. города Иудеи и учили народ свой. 이게 중요한 문제인데 Это очень важный вопрос. 한 나라가 강건해지는 것은 무엇 때문일까? Благодаря чему вот одна страна может стать сильной? 사람들은 말합니다. А люди могут сказать, 경제적으로 강해져야 된다. потому, да, экономически должна быть сильной, 군대가 강해져야 армия 된다. должна быть сильной, 지도자가 능력이 있어야 된다. руководители должны быть компетентными. 다 중요해요. Все это важно, да. 근데 Но 성경은 더 깊은 진리를 Но 말해요. Библия говорит более глубокую истину. нам. 나라를 진정으로 세우는 것은 Чтобы вот по-настоящему поставить страну, 하나님의 말씀입니다. тут требуется Слово Божье. 여호사밧이 이걸 정확하게 알았어요. Вот 지혜로웠던 Иосафат 겁니다. четко он знал об этом, он был мудрым. 그는 군사력만 세웠던 게 아니고 Он не только думал о военной мощи, да, 이 유다의 각 성읍, 작은 성읍까지도 전부 다 даже маленькие города. 신앙의 기초를 세웠는데 Он там, да, устанавливал основу веры в каждом городе. 저희가 여호와의 율법책을 가지고 Обратите 유다에서 внимание, 가르쳤다. что они учили в Иудее, имея с собой книгу закона 모든 Господня. 성읍으로 다니면서 가르쳤다는 То 거예요. есть они обходили все города Иудеи и учили народ. 여러분, 말씀이 없는 번영은 오래가지 못합니다. Вы знаете, есть процветание, но если там нет слова, это процветание долго не протянется. 그래도 20세기까지는요. Все равно хотя бы до 20 века 나라마다 каждое государство 학교에서 вот, старались, скажем, государство 성경을 светское, да, 가르치거나 школа. 책 풀을 시간을 두거나 유럽에서는 보통 그랬어요. особенно европейских, да, старались учить закону Божьему, там, изучали Библию. 근데 지금 없죠. Но сейчас это все исчезло, пропало. 성경 가르치는 시간도 없고 예배 시간도 Нету 없어요. таких часов времени, что поклонялись там Богу, либо преподавали Библию. 미국은요. Что касается Америки, 항상 책 풀 시간이 있었어요. 매주. ну, каждую неделю было это время, когда они собирались в каком-то местечке, да, 근데 케네디 в виде 대통령 있죠. церкви. 케네디 Ну, 대통령. когда уже Кеннеди стал 케네디가 президентом, 대통령 딱 되면서 будучи президентом, он 미국 전체 학교에서 책 풀 시간 전부 다 убрал 없애버렸거든요. все это время изучения Библии, да, поклонения Богу во всех школах. 여러분, 말씀이 없는 번영이라는 거는 Когда мы говорим о процветании, но без Слова Божьего, 오래 가지 оно 못합니다. долго не протянет просто. 여호사밧은 사람을 보내서 말씀을 가르치게 А 했다는 거예요. Иосафат отправлял людей, чтобы они учили народ 전국으로요. 전국으로. по всем городам Иудеи. 이것은 Это говорит о том, 종교 교육도 했고 생활 교육도 동시에 했다는 거예요. он не только проводил вот духовную реформацию, но и обучал в то же время, да. 레위인들은 율법을 가르쳤고 Левиты законом учили, 방백들은요. а князья 어떻게 정치적으로 어떻게 Как? 해야 되며 политически, 생활 가운데서 어떻게 해야 되는지 правильно, 가르쳤을 거 아니에요. как жить, скорее всего, так они учили тоже, да. 즉 말씀을 회복시키는 운동을 했던 То есть 겁니다. вот 하나님의 это 말씀을 появилось движение, да, по восстановлению Слова Божьего. 왕의 신앙이 좋다고 나라가 자동으로 건강해지지 않아요. От того, что у царя или правителя хорошая вера, это не значит, что автоматически государство станет сильным. 백성이 말씀을 알아야 됩니다. Народ должен знать Слово. 부모 신앙이 좋다고 자녀가 Да. 자동적으로 신앙이 좋아지는 게 А то, что 아니에요. вера у родителей хорошая, не значит, что автоматически у детей будет вера. 반드시 말씀을 가르쳐야 됩니다. Непременно нужно учить их Слову так. 목사가 성경 잘한다고 해서 좋은 게 아니에요. Не всегда хорошо, что пастор только один знает хорошо 백성 Слово. 그 교회 형제 자매들이 성경을 올바로 하나씩 알아야만 되는 거예요. А нужно 가르쳐야만 되는 обязательно, 거예요. чтобы он так научил, чтобы братья и сестры хорошо знали Слово 그래서 церкви, 부모들아, родителей. 아비들아, 어미들아 아츠, 하면서 마티리. 반복적으로 구약 성경에 너희 자녀들에게 하나님 말씀 가르치라고 В 얘기했잖아요. Ветхом Завете уже был говорится, да, чтобы вы должны учить Слову Божьему. 그러니까 자기 자식 영혼을 망치려면 아주 간단해요. Очень просто, да, если вы не хотите, чтобы процветала душа у ваших детей, 그리스도인들 가정에서 아예 Да. 하나님에 대해서 말 안 하고 성경 가르치지도 않아요. в семье 같이 христиан, 읽지도 않아요. вы можете вообще 함께 никогда 기도하지도 않아요. не говорить о Боге, не учить, не вообще не вспоминать Бога. Это краткий путь для того, 마음에 чтобы... 하나님이 심기지 않으니까 И когда не насаждается Бог сам в сердце 철이 детей, 들면 이방인과 같이 Да. 되는 거예요. и когда они придут, станут взрослыми, они будут как язычники. 왜? Почему? 하나님 가르친 적이 없기 때문에 Потому что 그런 никто их не 거거든요. учил Богу. 그리스도인 가정은 달라도 이 점이 특히 달라야 Вот 되는 в этом плане 거예요. как раз христианская семья должна отличаться. 자, 그래서 Поэтому 여호사밧이 가장 근본적으로 잘한 것은 больше всего, что удалось именно Иосафату, как 하나님의 правило, 말씀을 가르쳤는데 он
учил народ 모든 слову 나라 백성들한테 다 가르쳤다는 거잖아요. Божьему и уже учил всей стране, что все города Иудеи были охвачены 그러니까 그 словом. 다음에 어떻게 И 되냐면은요. потом дальше что получилось? 여기 10절 이하에 보면은요. После 10 стиха и дальше. 얼마만큼 부요해졌는가. Насколько они обогатились. 그리고 이후 사면 백성들이 얼마나 두려워했 거기 보시면 И в каком 10절 보시면은 10 стихе 읽어보죠. читаем. «И был страх Господень на всех царствах земель, которые вокруг Иудеи, и не воевали с Иосафатом». 여호와 신앙이 아주 전국에 딱 퍼져가지고 И 있으니까 когда вера Господня, она распространилась по всей Иудее, 하나님이 이걸 기쁘게 여기셔요. Богу это было так угодно, 둘러선 나라들에게 두려움을 да, 딱 что Он 주어가지고 насадил страх вот этим вот царствам, которые окружали их. 여호사밧을 공격하지 못하게 И 하잖아요. теперь они не стали нападать на Иосафата. 그리고 그 다음에 보면은 А далее мы читаем, 여러 나라에서 от всех стран 여호사밧에게 예물을 드리는데 дары приносили Иосафату и дань. 그래서 많은 그 나라가 몹시 부유해지는 И 거잖아요. государство, естественно, становилось очень богатым. 사람들이 인생에서 가장 원하는 게 뭘까요? Что же люди хотят в этой жизни больше всего, как вы 어떤 사람은 думаете? 성공을 말합니다. Кто-то говорит, успех мне нужен, 어떤 사람은 돈을 а 말합니다. кто-то говорит о деньгах, 어떤 사람은 건강을 말합니다. кто-то говорит о здоровье. 근데 깊이 들어가 Но 보면 если глубоко зайти, 사람들이 원하는 건 평안과 на самом деле 안정이에요. люди хотят мира, чтобы спокойно было. Так ведь? 나라로 말하면 Если взять государство, 전쟁 없는 평화예요. чтобы был мир без войн. Так? 본문에서 하나님이 여호사밧에게 바로 그걸 준 거예요. Вот как раз в этом основном тексте Бог дал вот это 주변 나라들이 Иосафату. 있는데도 불구하고 Несмотря на то, что есть разные другие страны, окружающие Иудею, 두려워서 공격을 못 하잖아요. но они же находятся в страхе, они не могут напасть. 전쟁 없는 평화가 찾아온 И 거니까 поэтому, само собой, пришел мир без войн. Мир пришел без войн. 하나님이 주변 나라들로 두렵게 하셨다. Это Бог дал им это страх Господень этим странам. 그래서 вокруг. 여호사밧이 먼저 한 일이 군사를 일으킨 것이 아니었어요. И прежде всего, что сделал Иосафат? Он не укреплял военную мощь, 하나님 중심의 통치를 했고 когда он правил так, чтобы был Бог в центре 우상을 правления, 제거했고 избавил от всех этих идолов. 무엇보다도 중요한 거 백성들에게 И 하나님의 более 율법, всего, что 말씀을 было 가르쳤다는 важно, 거잖아요. учил народ закону Божьему. 그 결과 하나님께서 친히 모든 외적인 환경들을 움직여 주신 겁니다. И Бог сделал так, что пришли в движение все вот эти внешние какие-то факторы, они стали бояться, перестали 국가의 힘이 нападать. 커졌습니다. То есть сила государства, мощь государства, она укрепилась. 여기서 중요한 건 순서예요, 순서. И важен здесь что? Порядок важен, нам 먼저 учесть. 평안을 주셨고 Сначала Бог дал мир, 그 다음에 국가가 강해졌고입니다. затем государство становится крепким, 군사력에 의해서 평안이 온 게 아니고 и не благодаря военной мощи приходит мир в это царство. 먼저 평안이 오고 Сначала мир 그 приходит, 다음에 군력이 강해졌고 потом вот эта государственная мощь, сила 이게 укрепляется. 세상의 방법과 다른 거예요. Это в этом отличие от мирских 세상의 способов. 방법은요. Мирские способы какие? 힘을 먼저 Сначала 만들고 нужно обрести силу, 그 다음에 평화를 얻자예요. мощь, а потом будет мир. 하나님은 사람이 아니기 때문에 그렇게 안 해요. Но Бог же не человек, поэтому так не делает. 하나님 중심이 됐을 때 평안을 먼저 Когда 주셔요. в центре Бог, да, Он видит это, потом дает мир, 그 다음에 а потом 여러 уже 가지 것들이 뒤따라오는 겁니다. следует уже другое. 여기 보면 이제 군사의 숫자를 다 기록을 И тут 해놨거든요. даже написано, сколько людей, список вот этих в армии, людей, там, 이건 воинства. 하나님께서 나라를 견고히 세우셨다는 증거로 그 숫자들을 기록해 놓은 겁니다. Вот почему эти цифры написаны? Для того, чтобы показать, что насколько Бог да, укрепил вот эту вот военную мощь, государство. 우리 삶도 마찬가지입니다. Поэтому в нашей жизни то же самое. 말씀 위에 서면 Когда будем стоять на слове, 신앙의 근육, да, 힘이 когда вот эта 생겨요. мышца, вот эта вера появится, сила появится. 기도하는 사람은요. Кто молится, 안에 두려움이 없는 거예요. уже- 평안하고 안정된 а 거예요. внутри у него нет страха, да, все равно там есть мир, 그래서 작은 спокойствие. 문제들, 크고 작은 문제 쉽게 무너지지 않습니다. И он не будет тут же падать от всяких проблем больших или малых. 그러니까 여호사밧의 번영은 결국 В итоге вот это процветание Иосафата, 하나님 중심으로 살아낸 삶의 열매였던 겁니다. это было просто уже плодом того, что он жил так, чтобы в центре был Бог. 이건 세상적인 성공이 아니었어요. Это не был просто мирской успех у 하나님 него.
하나님과 Бог. 동행한 결과입니다. Это результат того, что он ходил пред Богом. 사람들은 번영만 원해요. люди 잘 хотят 되기만 원해요. только процветания, успеха хотят. 하나님 없는 번영은 그런데 오래가지 Но, 못합니다. но процветание без Бога долго не протянется. 여호사밧이 평안했고 번영한 근본 원인이 뭐냐 И 그랬을 때 основная причина, как же Иосафату удалось достигнуть мира и процветания, 이건 순종의 열매였던 거예요. это был 순종의 열매. плодом его послушания Богу. 이런 다윗의 처음 길을 깊이 생각하고 묵상하고 Когда он долго, то есть глубоко задумывал и размышлял о первых путях Давида, 오늘날 그리스도인들도 поэтому- 저와 여러분도 그 길을 걸어가야 되는 게 и 맞습니다. будет правильно, что мы, и вы все, и я тоже сегодня должны идти именно этим путем. 예, 여기까지 На этом всё. 말씀드릴게요. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희가 무슨 일을 만나든지 먼저 하나님께 묻는 습관을 들이도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, обрести такую привычку, с чем бы мы столкнулись, прежде всего вопрошали у Бога. 우리 가운데 무엇보다도 하나님의 말씀이 가장 높임을 받도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы в нашей жизни прежде всего возвышалось Слово Твое Божие. 주님께 순종하고 헌신함으로써 주님의 기쁨과 영광이 되게 하여 주시옵소서. Дай нам, Господь, жить в послушании, жить посвященной жизни для того, чтобы радовать Тебя, и чтобы это было во славу Тебе. 이 교회를 통해서 더 많은 사람들이 영혼의 구원을 얻도록 우리 가운데 역사하여 Благослови 주시옵소서. эту церковь, действуй среди нас, чтобы через нашу церковь как можно больше людей получили спасение душ своих. 9월 집회에도 새 사람들을 И 보내주셔서 пошли, Господь, новых людей на 구원 сентябрьский 얻도록 은혜 семинар, 베풀어 и чтобы 주시옵소서. все они получили спасение, дай Твою благодать. 한마음 한뜻으로 기도하고 Дай нам, Господь, всем 준비하는 сердцем 심령으로 변화시켜 в 주시옵소서. единстве, чтобы молились за это. 오늘의 남은 모든 시간 주 성령께서 주장하여 И просим, 주시기를 чтобы 바랍니다. Духом Святым Ты вел нас до конца этого дня. 예수님의 이름으로 Во имя Иисуса 기도드립니다. Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.